राधा कृष्ण प्राण मोर जुगल किशोर जीवनी मरणी गति हर नाही मोर राधा कृष्ण प्राण मोर जुगल किशोर कुले खेली कादंबेरा बाना रतना बेदीरा ऊपर कसब जाना कालिंदीरा कुले खेली कादंबेरा बाना रतना बेदीरा ऊपर कसब राधा कृष्ण प्राण मोर जुगल किशोर जीवनी मरणी गति हर नाही मोर राधा कृष्ण प्राण मोर युगल किशोर जीवनी मरणी गति हर नाही मोर श्याम गौरी अंगे दिवसुआ चंदनी रगा कमर गुलाब कवे एरी मोख श्याम गौरी अंगे दिवसुआ चंदनी रगा श्यामर गुलाब कवे लाथिया मलाती माला शिव गुहार गले अधरी तुलिया दिल कर्पूर कबोले लाथिया मलाती माला शिव गुहार गले हरे तुलिया राधा कृष्ण प्राण मोर जुगल किशोर जीवनी मरणी गति हर नाही मोर राधा कृष्ण प्राण मोर युगल किशोर जीवनी मरणी गति हर नाही मोर आ ललिता विशाखादि जत सखी वृंद आज्ञाय करीब सेवा चरणारविंद ललिता विशाखादि जत सखी वृंद आज्ञाय करीब सेवा चरणारविंद राधा कृष्ण प्राण मोर जुगल किशोर जीवनी मरणी गति हर नाही मोर राधा कृष्ण प्राण मोर जुगल किशोर श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दासेर अनुदास सेवाभिलाष करे नरोत्तम दास श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दासेर अनुदास सेवाभिलाष करे
राधा कृष्ण प्राण मोर जय राधे जय कृष्ण जय राधे जय कृष्ण जय राधे जय कृष्ण जय कृष्ण जय राधे जय कृष्ण जय राधे जय कृष्ण जय राधे जय जय राधा माधव जय कुंज बिहारी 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 जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय यशोदा नंदन जय ब्रज जन रंजन जय ब्रज जन रंजन जय यशोदा नंदन जय ब्रज जन रंजन जय यशोदा जीवन जय ब्रज जन रंजन जय ब्रज जन रंजन जय यशोदा जीवन जय जय जामुन तिरवन चारी जय कुंज बिहारी जय जामुन तिरवन चारी जय कुंज बिहारी जय जामुन तिरवन चारी जय विनद बिहारी जय जामुन तिरवन चारी जय विनद बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Bol, Hare Hare Bol, Hare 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 Bol, Hare Hare Bol, Hare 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 Bol, Hare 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 Bol, Hare Hare Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Jai Sachinandana, Jai Sachinandana, Jai Sachinandana, Jai Gaurahari, Jai Sachinandana, Jai Gaurahari, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari, Hari Bol, Hari Hari, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari, Hari Bol, Hari Hari, Hari Bol, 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 Hari Tai Gaur, Hari Bol, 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 Gaur Brahmanande, Hari Hari Bol, Gaur Brahmanande, Hari Bol, Hari Krishna. Today you are listening glories of Gurudev and Guru Tattva. Сегодня мы будем слушать о славе духовного учителя и а также о том, кто такой духовный учитель. Будем слушать о Гуру Таттве. Yeah, telling Hari Bol, Hari Krishna, can you little high? Hari Bol, Hare Krishna. Hari Bol, Hari Bol, Hare Krishna. Ah, Hari Bol. Hari Bol, Hare Krishna. Hari Bol, Hare Hare Krishna. Hari Bol, Hare Krishna. Hare Krishna, Hari Bol, Hare Krishna. Hari Bol, Hare Krishna. Tell Hare Krishna. Hari Bol, Hare Krishna, Harsha. Hari Bol. Hello, Guruji Maharaj ki. Jai. Jai. Jai.
работает? Давайте тогда выключим этот фонарик. Арибо, да, это не понятно. Арибо, арибо, Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна. ठीक है? Харе Кришна. Tell every scripture, Veda, Purana, Upanishad, are all scripture, Vedarama, past and beach and last. Everywhere is the, you know, Guru Tattva. Everywhere they explain the Guru Tattva. Все ведические писания, Веды, Пураны, Самхиты, все объясняют славу духовного учителя. Говорят о том, кто такой духовный учитель. Yes. Now coming, you can direct worship to Lord. So Radha Krishna, why necessary some between some Guru? Guru, what are you doing the Guru there? Невозможно непосредственно служить, поклоняться Радхе Кришне. Нужен некто, кто соединит нас. То есть нужен духовный учитель. Yeah. So telling this material world, he can serve. If you want learning anything, music, study, CA, doctor, engineer, and everything you want learning, necessary some expert, some teacher. Without teacher, you cannot study this material world also anything. В нашем мире, если мы хотим обучиться на какую-либо профессию, хирург, инженер, военный, неважно, кто угодно, нам нужен опытный учитель, тот, кто на практике знает данную науку. And this material world, some bad things, drinking, smoking, alcohol, you know, drugs, any some bad thing. If also learning necessary some guru also. Without guru can not learning, you know. Fast, you know, drinking alcohol, telling, oh, you can drink little bit, you know, fast, or no, but little bit, then slowly, there makes some nature. Даже в плохих действиях, плохих занятиях, человек нуждается в каком-то руководстве, то есть нуждается в руководстве, но даже в том, чтобы научиться пить, курить, употреблять наркотики. Yeah, and so telling Lord, what is the Lord? Scripture telling, he is the Adhaksaja. Telling Lord is the Adhaksaja. Telling what is the meaning Adhaksaja? Adha meaning Akhyaja meaning our material senses. Who is the, you know, who is this material senses cannot touch to him? You know, telling Abang Manas Gocharam. Telling he is the Abang Bani Man. You know, he is the beyond of Bani meaning speech and the mind. He is the beyond of mind and the speech, you know. Our material senses, this is named Adhaksaja. So scripture telling your material knowledge and so bad, you know, this Upanishad telling now I am Atma Pravachanena Nalabha, na Medhaya, na Bahuna Srutena, Jama Baisa Vrinutetan Nalabha, Tasaisa Atma, Vibhrinutetan Nisva. Кто такой Верховный Господь Ишвара? Он известен под именем Адхаксаджа. То есть тот, кто вне восприятия чувств человека, он непостижим и недостижим чувствами человека, ни умом, ни глазами, ни разумом. Но Аяматма Правачанина. В Упанишадах говорится на Яматма Правачанина Лабья, на Медаяна Бахунашрутена. В этом конкретном утверждении говорится, что Господь сам говорит, меня невозможно постичь ни разумом, медха. Ни Бахунашрутена, ни много слушая, ни много изучая и участвуя в правачанах в лекциях. Я так не постигаюсь. Меня может постичь только тот, кого я сам изберу, кому я открою свой облик, Таном Свам. Yeah, and himself, supreme, personal to Godhead. This is like this Ram, this is the Krishna, Sriman Chaitanya Mahaprabhu. Yeah, they are the supreme personal to Godhead. But even they are also saying, you know, without mercy of Gurudev, he cannot enter the spiritual life. Even Ram, you know, this Ramayana, the Gurudev, Ram, Gurudev, the Vasishtha, they are saying, when Ramchandra doing anything,
First he go to this Gurudev and asking. Then this order of Gurudev, he doing everything order of Gurudev. So his name is the Guru, you know. Guru. What is the meaning of Gu? Gu meaning Andhakar, Ru meaning Alok. So who is the, this is, give the Alok. Даже Верховный Господь, когда не сходит в этот мир, как аватара, он показан на собственном примере, что каждый нуждается в духовном учителе, потому что он сам принимает духовного учителя. Когда он пришел как Шри Рамачандра в Трета-югу, он принял духовного учителя в лице Васиштхи. Что бы он ни хотел сделать, он прежде приходил к Васиштхи и просил благословений, просил его поддержки. Кто такой гуру? Это слово состоит из двух слогов «гу» и «ру». «Гу» означает «андакара», «тьма», а «ра» означает «рассеивать». Yeah. So our Krishna himself telling, if you want worship to me, he telling prathamanto gurum pujyam tatas chayma mamarchanam kurban siddhi mapnati jhannatha nispalam bhavatamale udhav. If somebody want worship to me, first he can worship Gurudev, after he can do worship to me. Now without worship to Gurudev, who direct want worship to me, you know, this puja become completely useless. В Шримад Бхагаватам Господь Кришна Удаве говорит, те, кто хотят поклоняться мне, прежде должны выразить почтение гуру. Тот, кто непосредственно пытается провести пуджу мне, минуя гуру, его пуджа бессмысленна и бесполезна, она не будет принята. Yeah, so scripture telling, if Gurudev standing and they are standing, the Lord standing, now this is Ramcharitramanas telling, but the first I can do pranam to whom? Well, first I can pranam to Gurudev. Well, why? Why I am first to pranam to Gurudev? He telling who is the saying to Krishna? What is the Krishna? I worship to him. Who is the gave this spiritual knowledge? Gurudev is the gave this spiritual knowledge to you. So first you can offering obeisance to Gurudev, then you can offering obeisance to Lord. Если вы окажетесь в такой ситуации, что перед вами будет Верховный Господь и Духовный Учитель, кому выразить почтение? Первому. Конечно же, первому нужно выразить почтение Духовному Учителю. Почему? Лишь благодаря милости Духовного Учителя, его состраданию и знанию, которое он дает, мы можем узнать о том, кто такой Верховный Господь, как правильно поклоняться Ему. Yeah. So, All scripture, they are doing glories of Gurudev. All scripture. So Krishna, I'm telling to Uddhava, Uddhava, Acharya Mang Vijaniyat, Na Avamanya Kahirichit, Na Martta Buddha Asuvate, Sarva Deva Maya Guru. В Шримад Бхагаватам сам Кришна говорит Удаве, Acharya Mang Vijaniyam, Na Avamanya Kahirichit. Он говорит, Удава, не нужно думать о учителе как обычном человеке. Он не отличен от меня. Он говорит, что духовный учитель Ачарья, это я так прихожу в этом облике. Поэтому и в теле духовного учителя присутствуют все боги. Сарва дева моя гуру. Моя гуру. Yeah. So everywhere the glory of Gurudev, Gurudev, glory of Gurudev. So telling, even you have like this Brahma and Shankar like this powerful, if you don't take shelter of Gurudev, you cannot curse this material existence. Cursed? Cross. Итак, все священные писания прославляют духовного учителя и объясняют его положение. Даже если кто-либо обретет могущество, такое как у Господа Брамы и даже у Господа Шивы, без принятия прибежища духовного учителя он не сможет пересечь этот океан материального бытия. Yeah. So there, you know, so Krishna he told to Uddhav, Nirdeha Madhyam Sulabham Sudurlabham Plabham Sukalpam Guru Karnadharam Mayan Kulena Navasa Taritam Puman Bhavabdi Natarasa Atmaha. You can tell what it means. I don't know. Nirdeha Madhyam, telling he gave example, this Nirdeha meaning this human being. You know, he's a very, very, this human being, the ordinary birth, he's the highest birth. You know? And not only Durlabh, he's so Durlabh.
very very rare you have got this human being. Then gave example, what is this human being? Like one very beautiful, this is the boat. Until this material wall like this one and endless, this is the ocean. And this human being like this one boat. But if some not driver, then what happened? This, you know, they are the big, they are the wave there. Then he got to sink. So what is, who is the driver? The driver is the Gurudev. Kandari. Kandari. And who, Lord, what he doing? Well, and he is the, you know, maybe you saw some ocean somewhere, some boat. There, you know, one big cloth there. Like this big cloth there, gave. When wind coming, wind, then, you know, only you can drive her, you know, only handle to like this. Then easily, you know, no need to, what else, no need. Then why this, there are big one, what telling your language, cloth there, food there. When wind coming, then easily they can, so Lord telling, some if somebody doing my bhajan, then always I am behind, I can help you, how can come to me? This is the wind is the my favorable hotelling. This is the I am help you like this. Who telling this? This is the Krishna tell to Uddha. Krishna продолжает объяснять Удаве, он говорит, что этот мир подобен океану, безграничному океану, в котором тело человека подобно лодке. Хорошо собранной, сконструированной, крепкой лодки. Но если в такой лодке нет кормчего или капитана, говоря современным языком, то эта лодка обречена на то, чтобы быть уничтоженной какой-то очередной большой волной, и она утонет. И человек не достигнет своей цели. То, ради чего он получил, живет, что не достигнет своей цели, то есть другого берега. То, ради чего он получил это тело, подобное крепкой лодке. Но в данном примере, конечно же, это Шримад Бхагаватам. Шримад Бхагаватам был записан 5000 лет назад. Тогда никаких не было таких кораблей, как у нас сейчас. Были парусные суда, поэтому кормчий. Вот. И поскольку паруса, то очень важно, чтобы был попутный ветер. Без попутного ветра очень трудно двигаться на одних веслах. Океан ты не пересечешь, это реку можно пересечь на веслах, но не океан. И Кришна говорит, моя милость – это попутный ветер. Тот, кто совершает баджан, он получает от меня милость. И, то есть, фактически, баджан означает поднять паруса. Тогда Кришна начинает создавать благоприятные условия, паруса надуваются, и лодка очень быстро пересекает океан. Yeah. So, this way, today you can listening glory of Shri Gurudev, and here so many Gurudev disciples. Сегодня мы будем слушать славу духовного учителя. Здесь очень много его учеников. Мадхавананда Прабху. Мадхавананда Прабху. Блеси Гурудев ки джай. Агьянати мирамнасья гьянанджана шарадхья чакшуримилитани яна тасмай шатгуруви намаха. Шива Гурудев является воплощением милости Рада Кришны. Это он же фанит, мы от него отказались по причине. Это слуга божественной читы, который в духовном смысле един с Господом и не отличен от Господа. Он слуга Господа, и одновременно мы должны рассматривать его как трансцендентную божественную личность. Шива Гурудев необыкновенным образом спасает падшие души, приходя в этот мир, и сострадание, которое Шримати Радхике наделяет его. Нитянанда Прабху наделяет его Гуру Шакти, дает духовному учителю то, что необходимо для обучения учеников, для того, чтобы развить необходимые 26 качеств преданного, для того, чтобы войти в божественную, трансцендентную
обитель с служением Божественной Чите на трансцендентном уровне. Духовный учитель является таким образом спасителем Патита Павана, падших душ. И тот, кто обучает их в преданном служении всех своих чад, которые предались ему и выполняют все его наставления. Сам Бхагаван в Бхагавад-гите говорит о том, что нужно найти такого преданного, который постиг абсолютную истину. Тадвити пранипатена парипрашнена севая уптекшанти вильганам янина стадхадаршинага. Мы должны поклоняться такому духовному учителю, задавать разумные вопросы, полностью предать свою душу для того, чтобы он смог нас перенести на другой берег творения в духовный мир. В Ведах духовный учитель сравнивается с опытным капитаном, который ладью, наше тело, своих учеников перенесет на другой берег творения. Мантры являются попутным ветром. Если духовный учитель, который постиг абсолютную истину, возглавляет такой корабль, то ему не страшно никакие волны, никакие девятибальные штормы в этом океане материального мира. И ученики также получают защиту. И хотя этот океан материального мира очень страшен для предавшейся душе гуру и Кришне, в Ведах сказано, что этот материальный мир становится, этот океан безбрежного страдания становится всего лишь подобием следа копытца от теленка, который наполнен этой водой. И преданные могут шагнуть вместе со своим духовным учителем через страдания этого материального мира, стать трансцендентными к трем гунам материальной природы. Духовный учитель, благодаря своей гуру-шакти, показывает не только цель, путь, он обучает непосредственно каждый день поклоняться Божественной Чите. Шри Гурудев дает ученикам, арчанам, метод поклонения божествам. И во всех храмах Шива Гурудев устанавливал божества Рады Говинды, Божественную Читу, для того, чтобы мы через садхану, через арчанам пришли к баджанам. Бхакти получается в четвертом. После садхана, арчанам, баджанам, бхакти. Поэтому очень важно ежедневно поклоняться божествам. Это нужно делать в соответствии с арчаной дипикой по наставлению духовного учителя. Мы можем развить определенные взаимоотношения с Божественной Читой, поклоняясь ежедневно. Если у нас есть божества, это очень хорошо. Шива Гурудев, когда был в Москве в 2000 году, он установил божества в нашем храме, дал храму название Бхактивиданта Матх и установил божества. И по некоторым неблагоприятным событиям, которые произошли в прошлом, храм закрывался, и божества ушли из нашего храма. И вот буквально недавно Суканта Прабху сказал, что изначальные божества, которые Гурудев установил в нашем матхе, в Бхактивиданта матхе на Семеновской, они хотят вернуться к нам. Вот. И мы все можем заниматься служением Божественной Чите ежедневно, приходя в храм, слушая катху. Но для этого существует храм. Гурудев сказал о том, что храм – это место для поклонения Божественной Чите. Мы должны учиться арчанам для того, чтобы войти в баджанам. Он говорил удивительные наставления, что те, кто поклоняется божествам, должны повторять ежедневно лак. Те, кто живут в храме и готовят для пхогу, для божеств, должны повторять 32 круга. Другие преданные, которые живут в храме, должны не меньше 16 кругов повторять и постоянно заниматься севой. Это во всех храмах Шива Гурудева установлено такой порядок.
Вот. И учась поклоняться божествам, участвуя в харинаме, воспевании славы божественных качеств божественной четы, мы все сможем постепенно прийти к удивительному вкусу от всей этой деятельности. Если мы это делаем каждый день, через какое-то время наше сердце будет все больше и больше наполняться этим настроением Шива Гурудева. Какое настроение Шива Гурудева? Шива Гурудев хотел дать нам очень возвышенный плод нашей Рупануга Сампарадаи. В 4 главе Чайтанья Чаритамриты сказано, что Господь Чайтанья пришел, чтобы дать Враджа Прему. И это удивительно редкий дар в один день Брахмы однажды 8 миллиардов 640 миллионов лет. Это послание приходит из трансцендентного мира. Один раз в день Брахмы. Вот. И это настроение Враджа Премы в высшей степени выражается в Мадхури Расе, выражается в Гопи Бхаве, в тех божественных настроениях, которые испытывают служанки Шримати Радхи, является высшим из всех уровней преданности. И именно это принес Шива Гурудев для того, чтобы учить нас и дать нам высочайшее настроение. На самом деле то, что дал Шива Гурудев, немного раскрывается в других местах. Если вы пойдете, например, в Искон, то недавно, в ноябре 2014 года, там запретили говорить о Радхе, говорить о Радха-татве. Вот. Да, да, в интернете можете найти. Да. И в некоторых матхах, если вы пойдете, как говорил Бон Махарадж, приехав недавно, что если вы откроете Гопи-гиту, то вас могут даже побить. Но Шива Гурудев, он сказал, что если я об этом не буду говорить, послание Чайтанья Махапрабху Рупануга Ачарьев будет с этой планеты удалено. Поэтому нужно об этом слушать от достойных личностей, следовать этим наставлениям и развивать в этом направлении свои сердца. Если я буду говорить много, наверное, мало кому удастся что-то. Я немножко вот так вот. If I will say more, others will not receive opportunity to speak to glorify Guru. He is telling, if I will say more, I will not allow, not give opportunity to others to speak about Guru. Оставлю другим нектар славы Шива Гурудева. Киджай. Hello, Gurudev. Киджай. Can I say something? Омагитасмирандасья ядачана шатакая чакшу милитами тасмай шри гурве нама. Мне посчастливилось успеть ухватиться за лотосные стопы моего Шри-гуру, Шри Нитильва Паришнавана Ишупата Шотрашата Шри Шримад Бхактивиданта Нараяна Госвами Махараджа. Масштаб этой личности, наверное, мне не осознать, потому что но это опыт трансцендентный. Чисто теоретически я стараюсь это понять. И описать, и прославить, наверное, не в моих силах. В какой-то степени приоткрыл его сварупу Шрипад Мадхава Махарадж своей Шри
Рамана Манджари Аштаки. Трансцендент реальности служения Рамана Манджари – это духовное тело нашего Шри Гуру, служит Шри Радхи в самых сокровенных ее лилах. Он обучает ее, он устраивает, она, Рамана Манджари, устраивает встречи с Радхи, с Кришной. И узнав эти сокровенные вещи, мало кто, кому вообще это повезло узнать такие сокровенные вещи. И при проявленных лилах Шри Гуру никто этого не знал. Мы смогли узнать уже позже. Но это дает некоторое понимание, что такие личности крайне редки, очень редки. И если повезло кому-то ухватиться за эти стопы, ради Бога не выпускайте их. Оставайтесь всегда возле стоп своего Шри Гуру. Эти отношения уже вечные отношения. Они переходят из жизни в жизнь. Подобно отношениям, связывающим нас навсегда, это даже если нам случится упасть, Шри Гуру поддержит и устроит такие условия, когда мы сможем подняться и начать движение дальше. Вместе с Дикшей он дает нам силу, способность совершать наставление, которое он дает. И если мы это не делаем, то это целиком наше упущение. Такой Шри Гуру это великая удача, и соответственно, такой Шри Гуру, он рождает таких же Махабхагават, вайшнавов, которые он может дать своей шакти силу и способности передать своим ученикам. И я надеюсь, что преданность Гуру находится у всех, находящихся здесь, и остальных учеников. Это главное наше достояние и богатство. Если мы преданы своему Гурудеву, мы достигнем совершенства. Если мы его оставим, это будет величайшая потеря. Джай Шри Гурудев. Харибо. Гуру Прабхуджи. Омагьян Тимиранхасья Гьянджа Шалакая Чакшурна Тамьяна Тасмайша Гурава Маха Намо Вишну Падая Ратикая Прядмашима Бхактина Ванча Калпатальпеша Крипасиха Перевача Патикна Парамаджи Вишну Рибина Маха Вообще чудо. Значит, когда я пришел в храм первый раз, ко мне подошел один преданный и передал мне кассету. И сказал, чтобы я обязательно ее послушал. В этой кассете содержалась запись лекции Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакура о том, какие качества должен обладать истинный гуру или какого банахтани. Вот.
Прежде всего, гуру должен очистить, настоящий гуру должен очистить ученика. Смысл очищения, согласно Шрилы Шивананда Такура, это избавление его от сексуального влечения, сексуального желания, которое проявляется в нескольких формах, а именно три формы он, собственно, принимает. Стремление к выгоде, желание почести, стремление выделиться из общей толпы, ну еще зависть. И вот настоящий гуру, он должен очистить нас от этого всего. Кроме того, настоящий бонафида, то есть духовный учитель, истинный духовный учитель, тот, кто обладает полным трансцендентным духовным знанием и осознает все писания. Он знает все выводы из этих писаний, знает тайный смысл всего этого и может, собственно, это передать своему ученику. И более того, он может убедить других в заключении этих писаний. Когда говорит авторитетный гуру, он говорит не от себя, а от имени Кришны. Значит, гуру должен быть освобожденной личностью, то есть он должен находиться в своей сварупе, изначальной сварупе. И он должен был полностью поглощенный трансцендентным звуком. Кроме того, он должен иметь уровень, истинный гуру, конечно, и иметь уровень утама-адхикари, не меньше. Он обязательно должен находиться на Кришналоке. Это Махабхагаватам, самый излучающий, самореализованный. Это должна быть самореализованная душа, самосветящийся ачарий, получивший инструкцию непосредственно от Кришны лично. И он действует только согласно шастр. Кришна указывает такому Махабхагавате, говорит, делай так. Поэтому гуру означает квалификация. Но главное, гуру должен обладать знанием, слушайте внимательно, изначальной формы божественной личности, представленной в виде божественной мантры, давшей ему его гуру. Это обладать особым знанием, и кроме того, обладать особым знанием о персональном взаимоотношении со Всевышним. Причем это знание должно быть им осознанно. Вот таким образом, такие качества должен обладать истинный гуру. Но я хочу вот о чем сказать еще. Вот Махарадж Шрила Шридхар Махарадж, он сказал здесь, что если мы поклоняемся Кришне, минуя гуру, то это нам ничего не даст. Вопрос состоит в том, почему это так. Вот я хотел бы как раз стараться ответить на этот вопрос. Но для этого нужно знать гуру таттву. А именно гуру таттвы есть как бы две. Их много, конечно, но две основные. Если мы стремимся к Мадхури расе, так вот высшая Мадхури раса, там высший гуру Радха, Ширадхика. В остальных расах гуру, высший гуру – это Баларама. Но Баларама мы более-менее знаем, в общем-то. А вот что касается гуру Радха-татвы, мы не знаем. Это тоже наша татва. Поэтому я хотел бы, прежде всего… Hare Krishna. But what we are remembering that speak, not nature. Нужно знать, почему необходимы эти гуру-таттвы. Нам необходимо их знать. Так вот, Шрила Гур-Говинда Махарадж, он как-то сказал, он в своих лекциях говорит, что если садака не способен понять гуру-таттву,
и увидеть сварупу духовного учителя, то он не сможет понять, в каком направлении ему идти по пути преданного служения. И значит, баджана. И он не сможет понять средства постижения цели. Поэтому в Гуру-таттве должны быть отношения с Радхарани и ее экспансиями. Дело в том, что все служение, которое, к которому мы стремимся служить, например, Кришне. Но мы не можем ему служить без Радхи, без ее наставлений, без ее милости. Кришне мы не можем служить. Почему? Потому что Кришна сам говорит, что Радха – это мой гуру, высший гуру. И все, что она делает, я фактически танцую, ну, как бы, по ее воле, по ее... Да, она играет на флейте, я танцую под ее музыку. Так сказать. Так вот, все служение принадлежит Радхе, и без милости Радхи никакого служения Кришне мы не можем получить. А гуру – это тот, кто, вот все, значит, сакхи, потом манджари, они все являются гуру. Они все являются проявлением ее внутренней энергии. Значит, внутренняя энергия – это сварупа шахти. Она состоит, согласно ведам, из трех частей, а именно садхини, самбита и хладини. Так вот, гуру-дев – это тот, кто обладает… Сад-читананда по-другому это называется. Гуру-дев – это тот, кто обладает вот этими всеми тремя частями. Поэтому в гуру-деве есть все. Он и Радха, и Кришна, и Гуранга. Все в его сердце есть. Кроме того, значит, гуру-дев, он... Гуру Махарадж ки, Бхактиведанта Нараяна Госвами Махарадж ки, Бхакти Гаруда Прабху ки, Нитай Гаур Премананде, Хари Хари. Я хотел просто слова Гуру Деву сказать. Вы вчера говорили как раз о катхе, я хотел сказать, что Гуру Дев говорит об этой катхе вообще, о слушании Шримад Бхагаватам. Он очень интересные вещи говорит. Он говорит, что нет необходимости совершать дополнительные какие-то усилия, чтобы освободиться из этого мира. Не нужно беспокоиться о мурти, не нужно думать, как достичь бхакти. Благодаря служению все придет само собой. Кришна обещает это. Кришна сказал, в форме хари-катхи я войду в сердце бхакти и сам все сделаю. Таковы слова Гуру Дева. Чай Гурдев ки джай. Окей. Next time, Чатни. Next time. Я хочу сказать, Гурдева задали вопрос. Ему задал вопрос Шрила... Господи, сейчас. Как же его... Шрила Шридхар Махарадж, как же его? Бхакти Ракшак Шридхар Махарадж задал ему вопрос, слушай, почему тебе такое, у тебя такое имя, Нараяна? Ты же саньяси, говорит, что это такое? Вот. И Шрила Гуру Дев, значит, ответил, что это такое. Он говорит, Нараяна – это та, чьи глаза на Яна подобны нежным лепесткам лотоса с радужкой нелимой голубого цвета. Она носит синюю накидку Нила Васана и никогда не разлучается со своим возлюбленным, ибо ее ум всегда погружен в мысли, как доставить ему удовольствие. Нараяна способна управлять Верховным Повелителем,
взглядом, только взглядом из уголков глаз. Из сияния ноготков на пальцах стоп появляются ее бесчисленные подруги, каждая из которых наделена уникальным настроением. Все живые существа Нараяна могут получать прибежище у лотосных стоп. Это и есть этой верховной богини. Под ее руководством совершает течение в тенистых рощах вечные обители, любовные сложения владыки всей сладости. А мы – вечные служанки той Нараяны. Это слова Гурудева. Гурудев ки, Итай Гаур Брамананде, Хари Хари Бол, Хари Кришна. Ом Агьяна Симирандасья Гьянанджана Шалакая Чакшуру Милитам Инам Тасмай Шри Гурве Нама Ванча Калпатарупьяща Крипа Синхубхевача Патитанам Павнепьо Вайшнавепьо Нама Нама. Ну же, преданные много сказали о славе Гурудева. Но я всегда говорил и всегда сталкивался с проблемой о том, что прославить Гурудева очень тяжело. А если даже возвышенные преданные не могут полностью описать величие Верховного Господа, а как же тогда прославить того, кто своей любовью связал этого самого Господа? Это вот такая очень трудная задача, которая стоит передо мной. Ну, так или иначе, старшие вайшнавы хотят, чтобы мы это делали, поэтому мы должны пытаться. Кто такой гуру? В Писаниях есть такой стих: Мукхам Каротхи Вачалам, Палгум Лакхайте Гирим, Яд Крипа Тамахам Ванде, Шигуру Дина Тарины. Почему я говорю этот стих? Ну, сейчас я попробую объяснить. В этом стихе говорится, что по милости Шигуру даже безногий может пересечь Гималайя, а немой может прославить абсолютную истину. Поэтому, коль уж я сталкиваюсь с той проблемой, что мне очень трудно прославить Шрилу Гурудева, у меня все равно есть надежда, что по милости Шри Гуру даже немой сможет прославить абсолютную истину. Поэтому... Ну, как бы вот так. Кто такой Гурудев? Ну, начнем с того, что живые существа, есть как бы два вида живых существ, согласно Священным Писаниям, которые сразу принимают служение Верховной Личности Бога и уходят в духовный мир, или живые существа, которые падают в этот материальный мир и занимаются здесь. Ну, вот вчера Махарадж рассказывал всем, чем угодно, только не бхакти. И такие живые существа, живя в этом материальном мире, не имеют, особенно в Кали-Югу, они не имеют ни знаний о том, что это за мир. Они не знают, что их ждет. И они, можно сказать, что они находятся в яме, мы все. Мы все находимся в яме, и мы не знаем выхода. Мы не знаем, как выбраться из этой ямы. И коль уже получилось так, что живые существа, сделав неправильный выбор, пали в этот материальный мир, Верховный Господь, проявляя заботу о нас, о тех душах, о тех слугах, которые заблудились
здесь, в этом мире, запутались в пороках. Он посылает к нам Шри Гуру, который дает нам знания. И Писание также приводит такой стих. «Тат вигьянартхам сагурум эвабхи гачхет самих паних шротриям брахмаништам». То есть, здесь говорится, в этом стихе говорится о том, что тот, кто хочет познать науку об абсолютной истине, должен приблизиться к Шри Гуру, который в полном мере, в полной мере обладает этим знанием. Здесь говорится, в этом стихе говорится «вигьянартхам». «Вигьянартхам» означает, что гуру может дать вигьяну. Ну, я не буду говорить о том, что гуру обладает этим, потому что это неоспоримо. Человек может дать только то, чем он обладает. И то он не способен дать того, чего у него нет. Поэтому гуру обладает вигьяной, которую может дать своему ученику. Есть два вида знаний – гьяна и вигьяна. Гьяна – это теоретическое знание, которое мы можем прочитать в книгах. Мы можем читать в книге о сладости Кришны, Кришны, но никогда ее не пробовали. Это будет гьяной. Но когда гуру откроет нам и проявит наши вечные взаимоотношения с Верховной Личностью Бога, и мы будем общаться с Ним, так как сейчас мы общаемся между собой, тогда эта сладость, она станет явной. И тогда вот эта гьяна, она превратится в вигьяну. То есть эти знания, они будут реализованы. Вот, но однажды я спросил своего Гурудева, я задал ему такой вопрос. Я сказал, что Священные Писания говорят, что в Кали-Югу, вот тот век, в котором мы сейчас живем, живут одни негодяи. И тем не менее, в эту эпоху доступны даже такие бесценные дары, которые принес Чайтанья Махапрабху, которые недоступны людям в предыдущей эпохе. И я спросил его, почему, если как бы в Кали-Югу одни негодяи, как бы они должны заслуживать наказания. И тем не менее, Чайтанья Махапрабху приходит и приносит в этот мир такой дар, такой подарок, который мы даже понять не способны. И Шрила Гурудев, он ответил, что если, например, человек болен, он идет к врачу, ну, если он так легко болен, но если он очень серьезно болен, и он не способен ходить, тогда врач приходит к нему сам. И Шрила Гурудев сказал, что в Кали-Югу люди безнадежно больны. Поэтому доктор, он сам приходит к ним, Чайтанья Махапрабху, Гурудев, все саду, все гуру и вайшнавы, они все приходят к нам, так как мы безнадежно больны и не понимаем этого. Есть, ну как бы можно сказать грубо, что есть два вида больных, которые понимают о том, что они больны и пытаются лечиться, а есть люди, которые болеют и не понимают этого. И вот мы относимся к категории таких людей, к которым приходит гуру и объясняет, что и что. Я не буду, так же, как и все остальные, я не буду занимать очень много времени. Я и так уже достаточно много сказал. Ванча Калпатару Кестя Крипа Синх Бевича Пратитам Калпатару Кестя. Prabhupada, you can speak? Yeah, yeah. One minute, one kirtan, okay? Yes. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi
Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe Govinda Radhe Bolo Gopal Radhe Govinda Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bolo Bola Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol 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 Hari Nitai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Hari Bol Hari बोल हरि बोल गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल बोले श्री गुरु महाराज की हां टेलिंग
You are very, very fortunate. You are everybody came to Gurudev. Вы очень-очень удачливы, то, что пришли к духовному учителю. You know, when Gurudev, this Brajamandal Parikrama, when you are doing Parikrama in Brajamandal Parikrama, once this Seba Kunja Pujari, and he brings some prasad, and he wants to give to Gurudev. Then Madhava Maharaj tell him, you can give me, I can give to Gurudev. Well, no, I direct want to give to my own hand Gurudev. Then he came to Gurudev, well, Gurudev, Radharani, he gave dream me. Oh, they are my Sakhi Manjari, Sri Narayana Goswami Maharaj. And he can give this prasad, he can get, take and give to Narayana Goswami Maharaj. Herself, Radharani, he gave me dream me. Однажды во время Картика, священного месяца Картика во Вриндаване, в момент паломничества, священнослужитель Сева Кунджа, это сокровенное место во Вриндаване, где ночью встречаются Рада и Кришна. Да-да-да, вот Сева Кунджа, так, все вот там. Вот эта встреча происходит как раз в том месте. И священнослужитель пришел в наш матх, и Мадамаха, он искал нашего Шрилу Гурудева. И Мадамахараш спросил, зачем? И этот пуджари объяснил, священнослужитель объяснил, что ночью, предыдущей ночью, во сне Шримати Радика приснилась ему и сказала, ты должен отнести мой прасад, вот эту гирлянду, моей служанке, моей Саки. Она здесь, в вашем мире, под именем Шрилы Бхактивинода Госвами Махараджа, должен отнести. Вот. Очень воодушевленный, чувствует себя великой удачей, потому что благодаря этому вайшнаву он получил даршан Шримати Радики. Вот, и теперь он в ожидании даршана Саки, Шримати Радики, тоже, то есть в ожидании даршана Манджари тоже хочет, он отправился в наш мат. И Мадхав Махарадж услышал, он говорит, хорошо, давайте я передам. Он говорит, не-не-не-не-не, я хочу своими руками передать. Yeah, then he go to Gurudev, and they... Gurudev Radharani gave dream me and this prasad gave to you. Yeah? And when Gurudev listening to this thing, you know, this ear is the standing, you know. And here the standing in eyes came to tear, you know. Radharani, she gave dream and gave some prasad to me. And direct Radharani herself told, this is the my Sakhi and this is the Manjari. Then if somebody somewhere brings some prasad, Gurudev gave some donation. Now Gurudev, 1,000 rupees and take and give to one donation. Well, no. I can did not accept. I am taking another person I can accept, but you I cannot accept anything. Well, why Radharani herself she gave dream and said to me, to you, I cannot take from you this donation. Джари пришел к нашему учителю. Когда этот пуджари пришел к нашему духовному учителю и рассказал ему о своем сне, о том, что Шримати Радика повелела принести эту гирлянду, ее гирлянду нашему Шрилу Гурудеву, ее саки, ее манджари. Шрилу Гурудев слушал это, и волосы на его теле вставали дыбом, и глаза наполнились слезами. Он был необычайно счастлив от того, что Шримати Радика признает его своей саки, своей манджари, своей служанкой. И благодарность он хотел дать этому священнослужителю пожертвование 1000 рупий. Но он сказал, нет, от кого угодно могу принять, но только не от вас. Сама Шримати Радика мне сказала, что вы ее служанка, вы ее даси, я не могу принять от вас. Yeah, so Gurudev himself, you know, he gave this own identification he gave. He's the Krishna's, Radha Krishna's, this eternal pastime, he's the Ramana. Manjari, you know. So he Delhi Gauriyama temple, all temple that his name is the Radha Vinod Vihari. Only Delhi temple, you know, that he keep the Ramana Vihari, you know, Ramana Vihari. So Gurudev gave own identification, I am the Ramana Vihari, the eternal Radha Krishna, this past time. So this way you are very, very fortunate. You are everybody came to Gurudev. Yeah. Наш Дхамшиль сам открыл то, кем он является в мире игр Рады и Кришны. По этой причине он назвал божеств в Делийском матхе Шри Рамана Бихари Гаудия Мат. Во всех других матхах, в своих храмах,
Он давал название Шиши Радавинут Бихариджи божествам. Но в Дели он их назвал Шри Радхарамана Бихари. Yeah, so scripture telling if one time any person there came to Sadguru, who is the rare Gurudev, you know, who is the Sadguru, if one time accept from me the mantra, you know, one, and Gurudev telling, unless attend, I cannot take to Goloka Vrindavan, I can coming this world, unless this jiva, I can did not take to this Goloka Vrindavan. Oh, to Diksha from Gurudev. Yeah, Gurudev tell this thing. Он открыл свою подлинную природу, дав свое имя, он сказал, меня зовут Рамана Манджари, выгар Хаде Кришны. Также он однажды сказал, что если какая-то джива получила от него дикша мантры, он будет приходить с этой дживой из жизни в жизнь, пока не вернет ее к Раде Кришне. Yeah. So if you know who is the pure devotee, if one time somebody accept this mantra, that person never go to hell's planet, never go to. If one time he take Diksha mantra to some pure devotee, you know, he cannot go to hell's planet. Также в шастра говорится, если какая-то джива получила мантры, дикша мантры от чистого преданного Господа, такая джива уже не попадет на адские планеты, чистилище. And listen one story. Послушайте историю. Это Прабхупада история. Это история Бхактисиддханта Сарасвати Гуру Прабхупады. You know, once somebody came to Бхактисиддханта Сарасвати Гуру Свами Прабхупада, and he take Харинам and Диксха. But anyhow, you know, after some day when marriage, coming such a girl, she is the completely atheist and completely materialist girl. You know, he also Bengal they are eating meat and fish. Now, but she is look like very beautiful. You know, beautiful. Now in the marriage. But what happening? See, slowly, you know, see the very look like nice, beautiful. Slowly, this is the, you know, he by captured this person, Prabhupada disciple. Now, slowly, by force, this lady and gave this meat and fish. Now, slowly, this Prabhupada disciple, he also slowly, you know, he left this bhajan, everything. Now, he also became a materialist person now. And last time, you know, when coming death, that time when death, and then he take to Jamdut, take to the Jam Maharaj. When Jam Maharaj he looked him, then he shouted, telling, "Oh, you bring to whom? You know, who is that person? He is the Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Prabhupada disciple. You know, I cannot punish to him. Go and return to him." Then what happening? Here already he left body. Then all family now gathering now. He take to crematorium, take. You know, maybe after 3-4 hours after, again he's alive, you know. Again alive and he is the telling, Where my chotki? You know, Where mala ka? Where my mala? Then everybody becomes surprised after 3-4 hours, how again he's alive, you know. Then this wife, she is the no, before he is the devotee. But after marriage, you know, by my love affection, he completely left everything. Then he telling, after 4 hours, how you can alive? Then he tell, everything he tell, you know. Then Prabhupada, he came to dream some devotee. Again, you can go accept, again, Diksha mantra. You know, he take to go to Bhakti Deva Madhav Goswami Maharaj. And again he took Diksha mantra and he never died. No, he again took mantras from Bhakti Daita Madhava Goswami Maharaj. Why? Between he left. Yeah. Mm-hmm. Prabhupada already left body. So again he take and he not die. Many days he stay. Why? This is the return from to hell's friend somebody. Again he staying in temple and again he accept Diksha mantra, again he chanting this holy name. Again, he go to back to Godhead. So telling, if somebody come anyhow, Sadguru, if one time, he never going any hell's planet. Замечательная история об одном ученике, Шрилы Бхактисиддханта Сарасвати Тхакура Прабхупады. Он получил посвящение Дикша мантры, но с течением времени ему приглянулась одна очень красивая девушка, бенгалка. Правда, эта девушка была
не очень хорошего, она, ее поведение было далеко от идеала. Она ела мясо, рыбу, и, но она была так привлекательна для него, что он связал свою судьбу с ней, и постепенно, когда они стали семьей, она постепенно побудила своего мужа есть рыбу и мясо. И он оставил всякую практику преданного служения, повторения на четках святого имени, все оставил. Просто жил как обычный грешник. И вот пришло время умирать. И он умер. И оказался перед Ямараджем, перед Богом смерти. Когда Ямарадж посмотрел на него, он сказал своим слугам, Ямадутам, посланникам. Идут означает посланник. Кого вы ко мне привели? Он ученик Бхаксен Сарасвати Такура Прабхупады. Верните его обратно. Он вне моей юрисдикции. И его вернули обратно. В это время на земле прошло 3 или 4 часа, как он умер. Его уже несли это, сжигать, готовили к кремации. Может, не несли, готовили к кремации родственники. И вдруг мертвый встает и говорит, где мои четки? Где мои четки? Он вернулся в новый Гаудия Матх, получил шикшу от Бхактидайта Мадхава Госвами Махараджа, то есть он вновь выслушал дикша мантры. Вот, и очень долгое время еще жил и практиковал повторение святого имени, практиковал духовную жизнь. То есть преданный, который получил, дживы, который получил посвящение у чистого преданного, не попадет в ад. Yeah, this way, so, and you are also, who is the kept Gurudev, you know, you are very, very fortunate. Why? Radharani herself told, he is the my Sakhi, my Manjari. И вы очень-очень удачливы. Почему? Потому что сама Шримати Радика признала нашего духовного учителя своей саки, своей манджари. Yeah. Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж ки. You know? So, you know, his name is the Нараяна Махарадж, you know. And when he is the took birth, that time you also our India, when he gave some name, not like this what your mind coming then gave name. No. Our India there is some culture, you can look this time and circumstance. Then they are then gave some one letter, then he gave to some name. This is some Vedic tradition. So his name Narayana there, time also gave Narayana. And when he came to Gurudev, then Gurudev also gave his name the Gaur Narayana name. And when he took sannyasi, again Gurudev also gave Narayana. You know, there are three times the name of the Narayana, Narayana, Narayana. So Narayana, why his name is the Narayana? You know, his name and his work is the same concept. You know, Narayana, what is the meaning of Narayana? Nar meaning all human being. Ayan meaning shelter. Meaning, who is the gave to shelter to all human being? Why is the father of every living entity? So he is the Narayana. All living entity takes shelter to him. So you can saw our Gurudev also, he gave shelter to everybody, you know. Like this Jiva Goswami, he gave to shelter like Jiva Goswami, Narottama Samananda Srinivas. They are not disciples of this Jiva Goswami, but he gave shelter to everybody and gave to teach. One day, Narottama Samananda Srinivas, whole, everywhere they spread bhakti, harikatha, like this. Gurudev also coming, all many, many disciples also came to Gurudev, you know. I am coming, Siddhanti Maharaj coming, he is the Bhakti, Pramod Puri Goswami Maharaj disciple, I am the Bhakti Sarup, Siddhanti Goswami Maharaj, Gaur Govind Maharaj disciple coming, but they are Bhakti Vyanda Swami Maharaj disciple, Bhakti Jivana Janardhana Goswami Maharaj, all disciples came to Gurudev, and Gurudev gave everybody shelter. And Gurudev gave such a teach how Jeev Goswami, he gave teach to Narottama Samananda Srinivas. Gurudev will teach to all devotee. Now they are whole world now preaching. Like the Narottama Samananda Srinivas, and after everywhere they are preaching, Gurudev will same. So his name is Narayana, meaning he gave the shelter all jiva, he gave shelter. If anybody came to Gurudev, oh, I want to ask him, I say, okay, you can stay with me. Когда наш Гурудев родился, то в соответствии с ведической культурой, видя, при каких обстоятельствах он родился, в какое время, в какой момент, ему должны были дать имя на букву Ша. Вот. Такова культура в Индии. Там не дают произвольно именно что-то в голову забрело и дали. Нет. Есть определенная система, чтобы дать человеку благоприятное имя. И ему должны были дать имя на букву Ша. И тогда ему дали имя Шриман Нараяна. Вот. Когда он пришел к своему духовному учителю, духовный учитель ему дал имя Гаур Нараяна.
А когда пришло время принятия саньясы, отречения этого мира, он получил имя Нараяна. То есть всю свою жизнь он был под именем Нараяна, что соответствует его природе. Кто такой Нараяна? Нараяна. Нара – это люди, а Айна – прибежище. Тот, кто дает прибежище всем живым существам, всем людям, кто их защищает, кормит и поддерживает. И те, кто преданы Нараяне, подлинные вайшнавы, они сами подобны Нараяне, они унаследуют качество Нараяны. Как это поется в Самсара Даванала Лидалока, что он, подобно туче, впитал влагу из океана, качество Кришны. И как, например, Джива Госвами, как Джива Госвами поддерживал все живые существа? Он не давал посвящений, но у него было три настоящих ученика Прабхутрая, Наратам Такур, Шриниваса Чарья и Шемананда Прабху. Они сделали все ради помощи другим. Они не получили от него посвящение, но они действовали от имени духовного учителя. Они рассказывают другим харикату, которые они получили от Джива Госвами. Таким образом, Джив Госвами, как об этом говорится в Бхагаватам, Джив Дживаси Дживанам. То есть тот, кто дает жизнь всем дживам, или тот, кто живет ради других джив. А так проявляется вот это качество Нараяны, тот, кто поддерживает всех людей. Так и наш Гурудев всю свою жизнь он поддерживал всех. Он не разделял их на принадлежности к религиозным группам, к разным гаудиаматхам или искону. Для него не важно это было, важно то, что душа нуждается и приходит к нему. У него нашли прибежище ученики разных гуру. Например, ученики Бхакти Шируп Сиданти Госвами Махараджи, Бхакти Дживан Джанарны Госвами Махараджи, Шил Горагавины Госвами Махараджи, Шил Бхактисиддханта Госвами Прабхупады, Бхакти Прамод Пури Госвами Махараджи, очень многие, Бхакти Ракшикшидар Госвами Махараджи, очень многие ученики и других гуру нашли прибежище у него. Yeah, so his name Narayana. And another meaning Narayana, Nar meaning the Ras. Ayan meaning is the, who is the full of Ras, you know. Full of Ayana meaning is the, you know, full of Ras we are. You can look Gurudev, he the, you know, mostly Gurudev, his Harikatha is the Braj Ras Rasik, you know, Braj Ras Rasik. Braj Bhakti, mostly he telling the, you know, so he the one, upon a time, came from a class. So Bhakti, they are coming to Bhakti Vedanta Swami Maharaj when coming to Western country preaching, mostly he telling about Samantattva, mostly. His scripture also, Krishnastu Bhagavan Swayam. No? Mostly he telling Krishna is the Supreme Personal Godhead. Everywhere he explained. And when Bhakti Rakhya Sridhar Goswami Maharaj when came, then he gave to mostly, he is the Abhidhaya Tattva. All scripture mostly is Abhidhaya Tattva. What is the process? But our Maharaj, this mostly all scripture is the, what is the prayojan, what is the aim and object of this. The jiva mostly, this our grantha is the braja ras, you know. Radha Krishna prem ras mostly he, all scripture. Bhagavad-gita, ras, lila, and he the publication of Bhakti Rasayana, so, so many scripture, mostly his scripture is the, what is the, yeah, there, this mostly the scripture is the, what is the aim and object or prayojana tattva. Еще одно значение имени Нараяна. Нара означает раса, то есть высший нектар, который рождается в отношениях с Господом. И Айна, тот, кто пропитан этим нектаром, тот, кто живет в этом нектаре. Посмотрите, например, Шрила Бхактисиддханта Свами Прабхупада, в основном его послание заключалось в Самбанда Гьяне. Он обучал преданных тому, кто такой Верховный Господь. Он говорил, «Эти чамша калапам са Кришна сту Бхагаван Сваям». Вот. Шрила Бхакти Ракшакшидар Госвами, основное его послание было сосредоточено на бидее, на пути, то, как достичь цель. Но наш Шрила Гурудев, суть его послания была прайоджана. Он почти все свое послание сосредоточил на конечной цели, о том, что такое Кришна Према, насколько она сладостна. Например, когда он первый раз приехал в Россию, какую харикатху он дал? Он сказал, я хочу вам рассказать о Падышамрите, то есть путь, о бидее. Но если я вам не расскажу, насколько сладостна цель, если вас не привлеку к этой цели, эта амрита превратится для вас в мриту, в яд. Поэтому он начал рассказывать сладостную, очень сладостную харикатху Шри Кришне. Yeah, Gurudev, mostly he also, you know, this Sevakunja, he is the picture Gurudev gave to order to Samarani. And he made this Sevakunja, or Krip Sanatana temple. And this all Manjari is Sakhis, you know, she manifested this Sevakunja temple, and this Manjari, she the manifested this thing. So Gurudev, this is the Gurudev Har, you know, where the Gurudev always, he do his service to this Ramani Manjari, always this Nikunja Leela,
radically see they always see to this engage in Nikunja Lila. So Gurudev had he the manifested here. This is the Gurudev mostly he, you know, Mahaprabhu came this material wall, Brahmas one day, and what he gave, he gave very, very rare prayer. Even once Brahma, one time Brahma, who, you know, one day Brahma, before he came, now he came and gave this Brajarasa. But what is this? This is the mood of Manjari, mood he gave. What is the mood of Manjari? What is the some Sakhi also they are doing Seva, and Manjari also doing Seva. But Mahaprabhu gave this Manjari mood. What is the difference Sakhi and Manjari? So Raghunath Das Goswami explained, even Manjari post is the high. You know, this is the high post. Mm-hmm. But Manjari is, you know, Seva is the, you know, who is the, they are telling, Raghunath Das Goswami tell, even who is service, Sakhi Lalita Visakha cannot enter this pastime. That time Manjari, you know, they are small manjari. But they are easily, they are enter this Nikunja pastime. And Radha Krishna, all kind of service, they are doing all kind of service. Yeah. All kind of service they can do. So give Tamula upon Padamardhan. Raghunath Das Goswami telling, this make the beetle give to Radha Krishna, Padamardhan, they are doing massage to Radha Krishna inside, and gave the water, the all kind of service only, this Manjari only enter, even Sakhi they cannot enter this pastime. So Mahaprabhu Brahmas one time came, and this rare prem gave. And Gurudev also manifested this Seva Kunja. Наш Гурудев написал очень много книг, которые наполнены расой, такие книги, как Гита Говинда, Вену Гита, Бхакти Расаяна. Очень много таких вот исполненных нектара книг, где очень много комментариев Вишванатха Чакраварти Тхакура. Даже Бхагавадгита, она подана с позиции расы, то есть объяснение Кришны с позиции расы. Вот эта картина, которая перед вами, Севакунш Тхакурджи, Шрила Гурудев однажды обратился к Шьямарани Диди, одной из первых учениц Шрилы Прабхупады, Бхактисиддханты Прабхупада, он сказал: «Пожалуйста, нарисуй мое сердце, нарисуй то, что в моем сердце, тех, кому я поклоняюсь всем своим сердцем». И он подробно описал, и как выглядят его иштадеваты, что они делают и почему, каково их настроение. Так в Рупсантани Гауди Матхи появился алтарь на втором этаже, где изображено сердце Гурудева в виде Севакунш Тхакурджи и четырех манджари, четырех служанок Шримати Радики. Шрила Шри Чайтанья Махапрабху приходит один раз в день Брахмы, то есть, или за сутки даже, правильно сказать, то есть один раз в 8 миллиардов 640 миллионов лет. За это время приходит бесконечное количество аватаров в этот мир, но Кришна сам в виде Махапрабху, Шри Чайтанья Махапрабху, приходит только один раз вот в этот промежуток времени. И он приносит самый ценный дар, который только можно принести. Самую высшую форму любви, которая может быть только доступна для джив. Об этом говорит Шрила Кришнадаса Кавираджа Госвами, Чайтанья Чаритамрити. Анар пита чарин чарат каруна аватир накалал самар паитум натал джвала свабхакти шриям. Что это за свабхакти шриям? Сияние любви Шримати Радики – это настроение ее ближайших служанок Манджари. Кто такие Манджари? С определенной точки зрения Сакхи, подруги Шримати Радики, выше Манджари. Их положение выше, они старше. А Манджари, они младше, и их положение младше. Но есть такие виды служения, которые совершают лишь Манджари. В такое есть такие моменты в играх Рады Кришны, когда ни Лалита, ни Вишака не решаются зайти внутрь, чтобы не стеснять Раду и Кришну, чтобы не помешать проявиться полноте любви Шримати Радики к Кришне и таким образом сделать Кришну полностью счастливым. В этот момент им служат только Манджари. Шримати Радика их не стесняется. Она считает их неотличными от себя. В этот момент они подносят тамбулу, они подносят гирлянды, они подносят напитки, они массируют стопы обоих юной божественной читы. Yes, so Mahaprabhu, you know, so he, Mahaprabhu also gave teach to, this is the Vipralambha Ras. Ras is the two kind. One is the Milan, one is the Viraha. But Mahaprabhu, he gave teach this Ras, this is the Vipralambha Ras. He gave Viraha Ras. Well, why? What is the Viraha? What is the Milan? Well, Milan Ras is the, always they are meeting in Nikunja, Mila. But when the Milan Ras,
when you know when only when direct you can serve to somebody. But this Biraha, that time, everywhere you see, everywhere the Krishna, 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 Krishna Biraha. And Milana, you know, Milan, Ras, there is the, you know, the so why Krishna, he doing so much love to Radha, and why go to Mathura? Why go to Dwaraka? Ram, he is so much alive to Sita. Why he left the forest? Why? Ram, why? Mahaprabhu liked so much Vishnupriya. Why? To sannyasi. You can serve Krishna, Ram, and all he like the Biraha, not a Milan. You know, sometimes somebody telling, always the Nikunja, they are meeting low. Meeting, then is the meeting sweet, when there are some Biraha. Without Biraha, this meeting is not. Like this, you know, they are telling, you know, they are Sakya and Parikya. Sakya is the, you know, Sakya and Parikya, they are telling, when always one wife, always staying with you, first he look like this, face is the, like this, is moon. The moon. Chandra. After some days, like this, Surya Mukhi, like Surya this. Mukhi. After some is the Jwala Mukhi. Jwala. Jwala Mukhi, you know. Then this prem is the finishing, always. Yeah, when it's a meat. But when meat then becomes sweet, when the after Biraha, Vipralamba, when they are meat, they can become sweet. No, then, so Mahaprabhu always give teach to this Vipralamba Rasa. Vipralamba meaning, Bi meaning Vishes, Pra meaning Purna, Lava meaning Milan. You know, look like outside when Gopi, they are separate to Krishna, but when they are meet, there comes so much Ananda. When Gopi is they are singing Gopi Geet, Krishna when manifested again to Maharas. So always they are saying this, then he the Milan Rasa is the sweet when after Vipralamba Rasa. Mm-hmm. Какую любовь принес Шри Чайтанья Махапрабху? Есть две формы любви, высшей любви в Мадхури Расе. Это Милан, встреча, то есть любовь во время встречи, и Випраламба, любовь во время разлуки. Без разлуки не будет сладости встречи. По этой причине Шри Чайтанья Махапрабху давал Випраламбу, разлуку. Посмотрите на игры Ситарамы. Они испытывают разлуку. Зачем? Раме, он Верховный Господь. Йога-майя устраивает его лилы под его желание. Зачем было ему разлучаться с Ситой? Это на самом деле было в соответствии с его желанием. Зачем было разлучаться с Ситой? Зачем Кришне надо было уходить в Матхуру и Двараку, если он так любит Шримати Радику? Он что, не Верховный Господь, не мог остаться, сам себе не господин? Нет, именно потому, что он сам себе господин, и все подчиняется ему и его желанию. Йога-майя так устроила. Почему? Потому что чувства в разлуке необычайно сладостны. В момент встречи... Махапрабху also left Vishnupriya. No, but what's the difference between Milan and Vipralamba? In meeting, in Vipralamba you told everywhere looking, see Krishna everywhere. But like this, when Krishna, he went to Mathura and Dwarka, then Radharani, you know, when he saw this cloud, he thinking Krishna. And when looking at the Tamala Brikha, I think Krishna he embraced, you know, and Tamala Brikha embraced. Then Radharani, everywhere looking Krishna, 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 Krishna. But when Krishna is present, like this Prem Sarovar, when Krishna is present, he telling Madhusudana, I kicked very far away. Then Radharani became fainted. Then Krishna thinking, oh, when I am with Radharani, he feeling so much Vipralam, you know, so much that time. But when I go somewhere, you know, that time Radharani complete observed me. Then Krishna thinking necessary, I can leave this bridge, go to somewhere. Шри Чайтанья Махапрабху также оставил Вишнуприю и принял саньясу ради Випраламбы, ради особого вкуса любви, который рождается в разлуке. Что значит Випраламба? Ви означает вишеш, то есть особое. Пра означает пурнота, полнота. Ламба означает встреча. То есть разлука дает возможность ощутить особую полноту встречи, когда Шримати Радика, когда Кришна уходит в Матхуру, куда бы ни глядела Шримати Радика, она везде видит Кришну. Она видит, она смотрит на тучу и видит Кришну, она смотрит на дерево Тамал и видит Кришну, она видит его повсюду, она везде ощущает его. Такова особенность Випраламбы. Именно после такой разлуки сладость встречи проявляется. Без разлуки не будет сладости встречи. Випраламба питает встречу. Однажды, это на Према-Сароваре произошла такая лила, Шримати Радика сидела на коленях у Кришны. То есть очень близкая встреча.
Нет сомнений, что она с Кришной находится. В этот момент шмель, привлеченный лотосными стопами Шримати Радики, он спутал их с лотосами. И он кружил вокруг них. И это пугало Шримати Радику. Она сказала, что шмель ее пугает. И Мадхумангала прибежал с палкой и начал гонять шмеля. И он погнал. И, в общем, прогнал. Через некоторое время он вернулся и сказал, все, я прогнал Мадхусудану, Мадхусудан больше не вернется. Мадхусудан означает тот, кто ищет маду, мед, то есть о пчеле или шмеле идет речь. Но Мадхусудана — это также имя Кришны. И когда Шримати Радика услышала это, Мадхусудан ушел и больше вернется, она тут же испытала разлуку, сильнейшую разлуку. Хотя она находилась на коленях у Кришны, она забыла о том, что находится на коленях. Она начала звать Кришна, Кришна. И он пытался ее успокоить, он сказал, Радика, я здесь, но она не слышала и не видела его. Она настолько сильно погрузилась в разлуку, и он подумал, о, когда она со мной, она испытывает разлуку, а когда мы разлучены, она чувствует меня повсюду, тогда она испытывает встречу. Помните, випра ламба, особая полнота встречи. Our aim is the milan. Aim is the milan, but when milan becomes sweet, when after Vipralamba. So Rupa Goswami telling, Natatha Vipralamba and Asambhaka Pushtima Sunate. You know, they like the look as three wives, like the moon, then is the... You tell this thing? Еще кое-что Махарадж рассказал, я забыл о том, что насколько важно иметь разлуку. Даже в обычной семейной жизни без разлуки не будет счастья. О, мудрые женщины, возьмите это на вооружение и поймите, что нужно давать возможность мужу отлучаться. Почему? Потому что если вы не будете испытывать разлуку друг к другу, не будет радости встречи. Что будет происходить? Вначале лицо жены, юной жены для мужа, подобно луне, Чандрамукха, оно охлаждает сердце, этот сладостный свет, исходящий от лица юной жены, он дарует сладость. Но потом, через некоторое время, ее лицо превращается в сурья-муху. Знаете, ман такой. Гнев, недовольство. А потом в джвара? Джвала-муха. Это означает уже не сурья, то есть не солнце, пылающее яростью, а вулкан недовольства. Бесконечно. Вот. Это если нет разлуки. Если есть разлуки, они друг друга ценят. Они ценят эту встречу. Наша цель, поймите правильно, о чем мы сейчас говорим? Мы сейчас превозносим випраламбу. Но почему? Потому что целью випраламбы является сделать встречу сладостной. Наша цель не разлучать Радха Кришну, ни в коем случае. Это глупость. Все манджари служат только одному. И их божественной встрече, чтобы они были счастливы. Наша цель не разлучить. Но наши ачари понимают, что разлука дает сладость этой встрече. Поэтому они говорят о разлуке. Yeah. So this is the so Mahaprabhu always, Ha Krishna, kaha jaun, kaha paun, but always Mahaprabhu separation. Where is the my beloved Krishna? Where is the my beloved Krishna? Always is the, you know, separation mode, always Mahaprabhu. Когда Шри Чайтанья Махапрабху, то есть сам Кришна, пришел в мир, в каком больше всего настроении он находился? Большую часть времени он находился в настроении разлуки. Почему? Потому что это именно это настроение усиливает чувство. Плеси Гурдев, ки! Хари Бол. Кар. Ома гьяна тимирандасья гьянанджана шалакая чакшурун милитам яна тасмай шри гураве намаха гураве гаура чандрая радикая тадаве кришна кришна бхактая тад бхактая намо намаха намо махавадане кришна према прадайте кришна кришна чайтанья намны гаура твише намаха хе кришна каруна синду джида банду джагатпате Гопиша, Гопика Канта, Рада Канта, Намастуте, Тапта Канчина, Гауранге, Радхе, Вриндаван, Нишвари, Вришабану, Сута Деви, Пранамами, Хари, Прие, Джайтам, Сурато, Пангур, Мама, Манда, Матер, Гатир, Мацарва, Сяпадам, Баджао, Рада, Мадана, Моханао, Дивья, Вриндара, Нехва, Падрума, Дакшни, Матрадна, Грасим, Хасана, Стал,
Шишрада Шиоговинда Дева Приштали Дирсавьямано Смарами, Шимандра Сара Сарам Девам Шивата Тадастита, Каршан Венусунар Гопир Гопинатхах Шлестуна, Вриндая Тусидвияй Прияй Кешава Сеча, Кришна Бхакти Прада Деви Сатьявати Намунамаха, Ванчака Опатрубешча Крипа Синдубевача, Патитанам Павана Пьёвачна Пьёнамунамаха. По просьбе старших вайшнавов я попробую что-то сказать о Гуру Деве, о Гуру Татве. К сожалению, я не могу говорить такие возвышенные вещи, которые говорят здесь, поскольку я не слишком хорошо в них еще разобрался. Я скажу простые вещи, лежащие в начале, в основе, поскольку без начала и без основы мы не сможем сделать. Нужно идти постепенно в духовной жизни, шаг за шагом, иначе мы можем разбить, как-то однажды споткнуться на одной из ступенек и упасть. Вот поэтому духовное развитие, оно необходимо постепенным образом. И гуру – это тот, кто имеет тяжесть. Гуру также означает тяжелый. Что значит тяжелый? Тяжелый означает нагруженный подлинным трансцендентным духовным знанием. Подлинным означает настоящим, не фантазией и не просто на уровне ума, то есть теоретическое знание. А имеющий подлинное духовное знание означает вигьяна. Священные писания говорят «Шабда Брамани Нишнатона Нишнаят Пайре Ядей Шрамастастья Шрамабхава Хиятхенам Ивэракшадага». Они говорят, что человек может быть знатоком священных писаний. Ну, знатоком в определенном смысле, не до конца знатоком, но может достаточно неплохо знать писание. Но если у него нет привязанности Господу. Шабда Брамани означает знающий священные писания, разбирающийся в них. Шабда Брамани Нишнатона. Нишнаят означает не имеющий привязанности к Господу. Тем не менее, если человек не имеет привязанности к Господу, привязанность к Господу наступает с момента асакти, ступени асакти. На этой ступени человек уже осознает свои отношения с Бхагаваном. Это еще не в полной мере проявлено, но у него уже есть понимание этого предмета. Означает, он уже вступил в путь, вступил в царство Бхакти. Означает, что он уже начинает свой духовный путь по-настоящему, не на уровне неофита, который еще не понимает, не имеет ни знания Писания, ни подлинной духовной реализации. Асакти означает привязанность к Господу. Вот. Если человек не имеет такой привязанности, то, говорится, «хиатхенум эва ракшатага». То есть служение такому так называемому духовному учителю, оно бесполезно, подобно тому, как ухаживать за коровой, которая не дает молока. То есть, если мы принимаем в качестве гуру таких личностей, как Каништа Адхикари или Матхья Матхикари на низших ступенях, таких как Матхья Матхьям или Каништа Матхьям, Матхьям Каништа, то мы не сможем получить в полной мере духовных реализаций. Гуру, он наполнен духовными сокровищами, его сердце полно духовных реализаций о Бхагаване, о отношениях Бхагавана с его внутренней энергией, о его ливах. Он осознает эти вещи и живет в них. Он постоянно помнит о них и означает, что он реализовал эти вещи. У него есть осознание. И он может поделиться этими вещами, которые находятся в его сердце, с учеником, но ученик тоже должен обладать определенной квалификацией. Не так, что просто каждому встречному он это даст. Необходимо развить квалификацию. Одна из этих... об этой квалификации говорится в Бхагавадгите. «Тадвити пранипатана припрашана сэвэ упадыкшэнти тэгинас гьянина татвадаршна».
Это глубокий стих, в нем много татв разбирается. Одна из них – пранипат. Пранипат означает предание себя гуру. То есть мы, обусловленное живое существо, означает, оно привязано к материальному миру, к материальным желаниям, к своим собственным чувствам, устремлениям, представлениям, целям. Короче говоря, к своей обусловленной карме этого тела. А пранипат означает отдать это гуру. Предаться гуру означает стать, отдать ему все, отдать ему свой ум, разум, тело, отдать ему свое сердце. И когда человек это сможет сделать, предаться гуру и сказать, что я твой, и находиться в анугате под руководством духовного учителя и выполнять процесс Шраваном, Киртаном и так далее, под руководством духовного учителя, тогда он, когда он может это сделать, этот пранипат, предложение себя, тогда он может, тогда это, он получает одну из необходимых, базовых, основных квалификаций для того, чтобы начать получать трансцендентное дивья гьяна из сердца осознавшего себя духовного учителя. В седьмой песне Шримад Бхагаватам Прахлад Махарадж произносит стих «Шраванам Киртанам Вишнусмаранам Падасеванам Арчанам Бандандасим Сакьям Атманиведам». И типа Сарат Питава Вишно Бхакти Чанна Вагашн Крита Бхагавати Атха Тадхамад Хитам Уттамам. Он говорит, что суть всего знания, которое человек получает, сводится к тому, что человек избавляется от собственных привязанностей, представлений, желаний, умонастроений. Мы очень часто привязаны к своему собственному уму, к своему настроению, как он себя чувствует. Какая-то эмоция, например, в него залезла, это на самом деле подобно занозе. И вот мы в этой эмоции, там, вот она такая эмоция, иссякая, там, и крутимся в этой эмоции. На самом деле это абсолютно не имеет никакой ценности, это просто деятельность ума. Вот. Человек должен также преодолеть эту ступень. Такие проявления двойственности, как счастье, горе, жара, холод, счастье, несчастье, все это двойственность, деятельность ума. Человек должен возвыситься над этими вещами для того, чтобы смочь служить духовному учителю. Означает предаться ему, атха, делать для удовлетворения духовного учителя, не для себя, как мы это делаем в материальном мире. Даже преданное служение мы часто склонны совершать для себя. Означает, что мне нравится определенная деятельность, поэтому я буду ее делать. А вот другая мне не нравится, поэтому я ее не буду делать, потому что она мне не нравится. Это тоже привязанность к своему уму, к своим убеждениям, представлениям. Человек должен также возвыситься над этими вещами. Это означает сделать пранипат. И вот когда мы сделали пранипат, предали себя духовному учителю и сказали, что я твой, что я принадлежу тебе, тогда мы получаем квалификацию для того, чтобы начать получать дивья гьян из сердца осознавшего себя духовного учителя. Когда гуру это видит, то он замечает такого человека и начинает в него вливать это трансцендентное знание потихоньку, по капле. И как это происходит? Тадвитхи пранипатана парипрашна. Парипрашна означает задавать вопросы. Какие вопросы следует задавать? О том, как духовно продвигаться. Эти вопросы о духовной жизни. Каждый человек в чем-то заинтересован, у него есть какие-то интересы и взгляды на что-то. У нас должны быть духовные интересы и духовные взгляды, чтобы мы могли задавать духовные вопросы о своей духовной жизни. И когда мы задаем вопросы, то у нас возникает желание отблагодарить такого духовного учителя. Когда мы предались, получаем от него дивья гьяну, то у нас появляется желание отблагодарить духовного учителя. И мы тогда совершаем севу. Эти взаимоотношения с духовным учителем и учеником, они не строятся на каких-то обязательствах. Или это не делается, другими словами, искусственно. Это полностью спонтанный, естественный процесс. Когда любовь к гуру по отношению к ученику
растапливает его сердце, то ученик хочет отблагодарить учителя, он хочет служить ему, и он видит учителя как проявление самого Бхагавана, сакшат харитвина самасты шастры, утастат хабавьята его садби, кинту праборах приеватася вандегуру шричаранавиндам. Сакшат хари означает такой же, как хари, то есть хари сам проявляется через такого духовного учителя. И ученик, видя это, видя, как духовный учитель наполняет сердце ученика бхакти, он хочет служить ему, действует для его удовлетворения. Что я могу сделать для вас? Как я могу вам служить? И духовный учитель должен быть татва-дарша. Означает, что он должен иметь вигьяну в отношении Бхагавана, должен знать его свои взаимоотношения с ним. Это характеризуется ступенью асакти. Это ступень мадхья-муттам. На этой ступени человек может давать дикши-мантры, и это будет настоящее, не подобное, не отражение. Все, что предыдущее, что, все, что перед мадхьям-каништа, перед мадхья-муттам, это тень абас. Харе Кришна. Hari Bol, Hari Krishna. Is Sarupuri going to speak something? Very quick. Only 5 minutes, okay? Gyana Tibet Andesya, Gyananjana Shalakaya Chakshukumilam, Tasmai Shri Gurave Nama. 5 minutes. Постараюсь уложиться. Хотел бы рассказать о том, о личности Гурудева, какой он. Я думаю, было бы интересно послушать, может быть, кому-то, о том, как я, как человек, воспринял эту непосредственно личность Шрилу Бхактивиданту Нараяна Госвами Махараджа в моей жизни, какое он влияние пролил на меня. Прежде всего, хотелось бы сказать, что очень важно понять, осознать и задуматься над таким вопросом, зачем мы принимаем гуру вообще. У многих здесь сейчас есть гуру, и кто-нибудь задумался, зачем мы приняли гуру? Зачем гуру в нашей жизни? Я когда получил инициацию, я тоже не задавал такого, у меня не было в голове такого вопроса. Но спустя годы я начинаю задавать себе этот вопрос, а зачем нужен гуру? Зачем я принял эту личность своим гурудевом? Зачем я следую ему? Что это дает мне? В Шримад Бхагаватам говорится «Наридхама дьям сулабам судурлабам». Говорится, что в этой шлоке приводится пример, что наше тело, оно подобно лодке. Оно очень редко достижимо, и в то же самое время оно очень легко достижимо, без всяких усилий. Мы не прикладываем никаких усилий, и мы получаем это человеческое тело, которое очень-очень ценно. И в чем его ценность? Его ценность в том, что так как оно подобно лодке, оно может переправить живое существо через этот океан материального страдания, материального существования. Но представьте себе лодку, в которой нет капитана. В ней есть парус, у нее есть штурвал, но у нее нет капитана. Нет кормчего, который бы ее направлял. То есть, и если эту лодку отпустить в бушующий океан, куда она приплывет, нет гарантий. Поэтому Гурудев сравнивается с таким кормчим, капитаном, который знает путь и который может это живое существо провести самой короткой дорогой прямо туда, куда и нужно. Вот. И поэтому говорится, что смысл человеческой жизни – это саду-санга. И это понимание приходит не сразу, это понимание приходит по мере того, как мы постепенно принимаем гуру в свое сердце, постепенно начинаем следовать ему, и мы убеждаемся, что то послание, которое приносит Гурудев, то, что он, как он пытается достучаться до наших сердец, до нашего сознания, оно имеет самую-самую высшую ценность. Это самое высшее послание, это самое главное, что есть в нашей жизни. И Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж
он был очень сладостной личностью. Он мог одним своим взглядом растопить каменное сердце живого существа. И было много таких примеров. Я к тому являюсь примером. Когда я первый раз встретил Гурудева на Одесском фестивале в 2008 году, у меня не было вообще никакого представления о том, что такое бхакти, что такое сознание Кришны, как надо следовать. Я только год как присоединился к сознанию Кришны, там встречался с Неми Махараджем, но вообще ничего не понимал. Но первый раз, когда я увидел Гурудева, это было ощущение, и у многих, наверное, почти у каждого, который встречался с Шилой Гурудевом, было такое ощущение, что ты вот здесь и сейчас, ты обрел смысл своей жизни. Все, тебе больше ничего не надо, только видеть, просто видеть, иметь даршан этой личности. Сердце начинает таять, слезы начинают течь с глаз. Ты чувствуешь счастье, которое ты не чувствовал раньше. И этот опыт, он, его нельзя как бы не перепутать ни с чем. Его нельзя обмануться этим опытом. Этот опыт, который, это влияние, которое оказывает садгуру, которое оказывает такая личность. Шрила Гурудев, он... Мы встретились с ним уже в его в преклонном возрасте, когда он уже, можно сказать, заканчивал свои лилы. Когда я пришел, Гурудев оставался еще на планете всего 2 года. И мне удалось увидеть его всего пару раз, задать ему всего лишь пару вопросов. Но мы знаем из истории, из рассказов его близких учеников, которые пришли к нему еще маленькими мальчиками, как Шрила Шридхар Махарадж. Он маленьким мальчиком оставил свою семью и пришел к своему Гурудеву Шрила Бхакти Шварупа Сиддханта Госвами Махарадж. Но в скором времени его гуру оставил эту планету. И он, будучи еще совсем юным парнем, он пришел к стопам Шрилы Гурудева. И представьте себе, такая личность, он с детства он находится под руководством, находился под руководством такой личности. И он знает его очень-очень глубоко. И он очень много от него взял, очень много принял его милости. И мы слышали от таких личностей, как Гурудев, каким он был строгим в своем бхакти, как он являл идеальный пример садака. Когда Шрила Бхактивиданта Свами Махарадж писал письма из Америки Шриле Гурудеву, мы знаем, что они были очень близки. Шрила Свами Махарадж написал, что «Я думаю, что из всего Гаудия Матха ты являешься идеальным гуру-севаком». И Гурудев действительно был таким. И действительно он был прибежищем для всего мира. Он давал прибежище всем и каждому, несмотря на квалификацию, несмотря на то, есть у тебя какое-то понимание, есть ли у тебя какой-то запас сукрити, нет у тебя запаса сукрити. Все, кто к нему приходил, Гурудев всем давал сукрити для того, чтобы начать практиковать бхакти. И в этом его как бы слава именно для нас. Потому что у нас, лично у меня не было никакой квалификации, вообще никакого представления, никакого сукрити. Я просто встретился с этой личностью, и теперь я здесь, теперь у меня есть возможность оценить послание Господа Чайтаньи Махапрабху. У меня есть все возможности для того, чтобы обрести совершенство в этой жизни, за одну жизнь. Когда Шрила Свами Прабхупад, к нему пришли ученики, и они говорили, что какая-то была встреча, и Шрила Свами Прабхупад, он сказал одну очень важную фразу, ее немного не так сейчас интерпретируют. Шрила Свами Прабхупад сказал, что у нас очень мало времени, у нас есть всего лишь одна жизнь, и за эту жизнь мы должны прийти к Кришне. Это не значит, что нам гарантировано, что за одну жизнь мы придем к Кришне, если будем повторять 16 кругов. Нет. Шрила Прабхупада говорил, что у нас есть всего одна жизнь, у нас очень мало времени, и мы должны приложить все усилия, чтобы прийти к Кришне. И без саду-санги, без предания такой личности, без общения с такой личностью невозможно. Так устроен мир, Кришна так устроил это творение. Оно действует по строгим законам. Если мы не придем к гуру, к такой личности, если мы не придем к вайшнавам, то вот эта
наше тело, которое подобно лодке, непонятно, где оно окажется. И в Шримад-Бхагаватам в этой шлоке говорится, что если человек не пользуется этой возможностью, он не приходит к стопам гуру, не приходит к стопам вайшнавов, то он является убийцей собственной души. Потому что Шилабрадаев Кинджа. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам. Харе Вар, this Матаджи want to speak something? You? Вы можете рассказать? Амал? Time is over, yeah? Yeah, can tell little, little, little. This is the one Mata. You can tell 1-2 minutes only. Come, quickly. Anybody, anybody. You not ask me, Maharaj. Yes. Huh? You not ask me, you. Вот микрофон. Чтобы вас все слышали. Прославить, конечно, сложно. Я слушала и думала, ну вдруг вот меня вызовут все-таки. Так что я подальше села. В общем, что я для себя, что я хочу сказать, вот как я воспринимаю Гурудева. Вот если ты встречаешься, например, ну, из высшего там, заведения, из университета, с профессором, который имеет не только в своем университете уважение к себе и за его звание, но и уже признан во всем мире. Вот для меня Гурудев, ну, на протяжении вот этих лет, вот я как бы постепенно, сначала я встретилась, поняла, ну, как все, приняла там инициацию, развивалась, смотрела на учеников, на Махараджи, то есть они нам знания давали. И постепенно ко мне приходило осознание, что вот, ну, постепенно, что Гурудев – это вот для меня в по духовному развитию как раз вот является очень-очень-очень возвышенной личностью в виде знаний, то есть профессора духовного, который признан как здесь на планете, как уже в духовном мире и выше-выше. То есть благодаря ему мы можем двигаться и получить очень-очень много. И еще второе, как бы, ну это как сравнение опять. Вот если, например, ребенок рождается в благоприятной семье, вот мы знаем из книг, что возвышенные вайшнавы часто рождались в брахманических семьях или в богатых семьях, чтобы у них все необходимое было для того, чтобы развиваться и получить уже результат. Так и в случае с Гурудевом, когда ты сначала получаешь инициацию, то есть, ну, в основном в нашей санге многие получают инициацию, не зная, что тебя ожидает потом. То есть это как спонтанно происходит. Или по телефону, или ты приезжаешь быстро, то есть не нужно там по сколько-то лет долго думать. Ну, как сейчас мы понимаем, это большое благо. И ты, придя в семью Гурудева, или как бы в сангу Гурудева, получаешь вот этот огромный потенциал в виде всего. И если ты приезжаешь на парикраму храма, тебя встречают, и его возвышенные ученики, которые тебя там на протяжении всего этого времени в будущем дают тебе, продолжают знания, ты всегда можешь к ним обратиться, все спросить. И книги, которые Гурудев привел, и которые еще читать, и не по одному разу. И, ну, вообще, вот все, что не возьми, то есть у нас столько всего, то есть мы родились, ну как, в семье, и как брахмана, и в семье как очень богатого, то есть, ну, как богатых людей. И те возможности, которые мы имеем, и мы должны их использовать, как вот сейчас вот говорил молодой человек, чтобы в этой жизни, ну, я не знаю, все-таки достигнуть хоть что-то, порадовать прежде всего Гурудева. То есть вот из всего, что я могу сказать, что Гурудев, конечно, ждет от нас наших результатов. Все. Я не буду занимать много времени, потому что время уже довольно-таки. Я что хочу сказать. Как сказано в Бхагавад-гите, 4 глава, 3-4 стих, попытайтесь узнать истину, обратившись к духовному учителю. Вопрошайте его смиренно и служите ему.
самореализованные души способны дать тебе знания. Предыдущую работу говорил стих, я не буду его повторять. На земле очень много людей, и те, которые приходят сюда, они приходят многие именно к Гурудеву. Для чего Гуру должен быть у человека? Для того, чтобы пересечь этот материальный мир и вернуться в духовный мир, обрести любовь к Богу, прямо мы говорим. Так вот, Гурудев, он дает как раз-таки освобождение от рождения в материальном теле. Он Дживе помогает обрести свою сварупу и вернуться на его предназначение, кем он там в духовном мире находится, для того, чтобы служить Богу. То есть обрести эту прему. Према может быть не обязательно, према может быть и на Галоке Вриндавана, према может быть и на планетах Вайкунхи. Все зависит от того, какие отношения у души с Господом. Но мы говорим, что в Бхагаватском, в Шримад Бхагаватам сказано, что прямой путь в духовный мир – это бхакти-йога. Это чистое преданное служение. Наш Шрила Нараяна Махарадж об этом говорил в Упанишадах. Он говорил, что «Анья пхилаша ташуньям, гьяна кармади анавритам, анукульена кришнану шиланам бхакти утамар». Он говорит, что деятельность, которая направлена исключительно для утворения Шри Кришны, всеми силами тела и ума и речи мы должны служить Богу, которая свободна от кармы, от гьяны, и которая полностью должна удовлетворить Кришну, мы называем чистым преданным служением. Так вот, я хочу сказать, в лекции Гурудев говорил, что когда мы идем по пути, идем в духовный мир, по пути этого бхакти, преданного служения. Он говорил, неважно человек, кем он может быть негодяем, самым последним. Но что важно? Он говорил две вещи. Важно, первое, это поскольку нас Господь Чайтанья наделил мантрой Хари Кришна, чтобы в наш век, в рожде лицемерия, в Кали-Югу люди воспевали Святое Имя, он говорил, кем бы вы ни были, самым последним негодяем, главное – воспевать святое имя Бога, мантру Хари Кришна под руководством духовного учителя. И второе, он говорил, самое, тоже очень важное. Самое главное – это еще слушать Хари Катху. Если вы будете слушать Хари Катху, он сказал, через это вы обретете все татвы – Джива татву, Майю татву, Вишну татву, то есть все татвы. И тогда в сердце ваше придет истинное знание. Но делать это надо с глубочайшей верой. И он всегда подчеркивал, что из-за отсутствия веры, вот этой веры, мы не развиваем по-настоящему любовь к Богу. Поэтому мы вот это вот должны обязательно делать. Шрила Нараяна Махарадж, он как бы, это гуру, который продолжил дело Шрилы Прабхупады. Шрила Прабхупада нам дал всем самбангу. Он огромное число людей привел в Международное общество сознания Кришны. Он западным людям открыл эту мантру Хари Кришна. Он открыл эти книги Шримад Бхагаватам, напечатал их, дал нам всех, дал нам это все. А Шрила Нараяна Махарадж, он дал нам расу, он дал нам любовь и дал нам еще важное. В Исконе мы, например, не знали вообще о настроениях. И Радху нам не открывали. А здесь нам открыли Радхарани. И Гурудев говорил, что суть видьи знаний – это Радхарани. Без нее невозможно достичь любви к Богу. Ни бхавы, ни премы. Поэтому всех преданных призываю со всем смирением, со всем терпением с большой любовью служить своим духовным учителям. У нас сейчас духовный учитель Шридхар Махарадж присутствует. Это те личности, которые очень услышали много лекций от Шрила Нараяна Махараджа. Это те, которые могут продолжить Рагануга Бхакти. Потому что Рагануга Бхакти – это спонтанное, чистое, преданное служение, которое находится в душе людей, причем редких людей, как подчеркивают учителя.
Но его можно получить только через тех, кто услышал истинных рупанок. Поэтому я хочу сказать слава всем нашим преданным, слава всем учителям. Когда приезжают к нам учителя, что, допустим, Шридхар Махарадж, он когда приезжает, он первый раз, когда сюда приехал, он привез оттуда, сдалека нам Индию. Прямо чувствовалось всегда, везде Индия. И любовь к Богу. Харе Кришна. Харе Кришна. Будьте все счастливы. И служите своим учителям с любовью. Амалька. Амал. Быстро. Думал, пронесло, оказалось, нет. Помогите мне на сяги, а на джана шалакая чакшу, митамина, это смайши, гуравей намага. Махарадж вчера обозначил тему Гуру Татва, слава Гуру Дева. Вот, и я практически один из последних, мало что осталось. Все стихи уже разобрали, вот, все уже устали. Вот, но, тем не менее, по пути сюда я накидал несколько стихов, которые я хотел еще раз, может быть, повторить вот, на эту тему. И также еще раз поднять этот вопрос, почему нужен гуру, и почему нужен гуру для обретения бхакти, то есть предмет нашего изучения, наша цель. Многие считают, что можно иметь отношения непосредственно с абсолютной истиной без всяких посредников. Многие в разных течениях очень часто встречаешься с этим вопросом, с этим мнением, и частенько приходится отстаивать позицию гуру, принятие духовного учителя, саму идею ученичества. Вот. И как хорошо уже много было ответов. И один из самых первых ответов, который дал Махарадж, он сказал, логика простая, на самом деле, без учителя невозможно учиться ничему, никаким материальным знаниям, а что уж там говорить о духовных знаниях. Вот. Даже плохим вещам, чтобы научиться, нужен гуру. Вот. И поэтому человек, если не принимает эту простую логику, что уж говорить дальше? Это означает, что у человека нет сукрити. В писаниях объясняется, что говорят на этот счет писания? Очень много всего говорят, собственно, все эти многие стихи мы уже услышали. И стих, который очень много объясняет, ну, лично для меня, это стих «Бхактисту Бхагават Бхакта Сангене Париджайте Сатсанге Прапитей Бумхи Сукритей Пурва Санчитей». В этом стихе говорится, что чтобы обрести любовь к Бхагавану, любовь к Кришне, нужно быть в саду Санге. Бхактисту Бхагават Бхакта Сангене Париджайте, находиться в саду Санге. Но чтобы находиться в саду Санге, человек накапливает на протяжении многих-многих жизней сукрити, то есть духовное благочестие. То есть он, как вчера Дарнидар Прабху хорошо сказал, каким-то образом он порадовал его. И поэтому этот вопрос, также вопрос веры. То есть в одной семье могут слышать одну и ту же лекцию, одну и ту же философию. Но у кого-то есть вера в слова, в писании, в слова гуру, а у кого-то нету. Вот. Собственно, следующий стих. Почему же любовь обретается только в саду Санге? В саду Санге у садаки есть возможность совершать анги бхакти, шраванам, киртанам, смаранам и так далее. Первым является шраванам, слушание. И что это за слушание? И как, можно ли... сразу перейду к делу. Мыслей много, я даже немного путаюсь. Шримад Бхагаватам, сам Вьясадев, он записал такой стих, когда он встретился с Нарадом Муни, и потом он погрузился в духовный транс благодаря
Есть такой стих, который говорится «Бхакти-йогена манасамек». То есть он с помощью бхакти-йоги, с помощью процесса бхакти-йоги, он погрузил свой ум на созерцание образа Господа. И он тогда увидел все. Он увидел и материальный мир, и Кришну, и Раду, и Майю. Он увидел все. Он увидел всех джив, как они горят в этом огне материального существования. То есть открылась вся суть. Как говорится, что постигший абсолютную истину постигает всю сущность. То есть он увидел все. Вот. И когда он увидел, что дживы горят, страдают в этом материальном мире, он подумал, каким же образом они смогут освободиться. Как же он начал размышлять и записал этот стих «Исява ишруя манаям кришне парамба пуруше бхактир утпадате пумца шока моха бая паха». Здесь говорится, что в обществе великих саду протекают трансцендентные реки повествования святых, повествования нам и рупы гуны, то есть имени, образа, качеств Господа Хари, Господа Кришны. Вот. И в таких обществах, в таком саду санге садыка, он может услышать именно такую харикатху. И что дальше объясняется в этом стихе? Тасмин махан пьюша тасмин махан мухаритам матхубиша чарита пьюша шеша трита тайт пибанты нирпадгады карнен танна спешанти тредабая шока мого. Там говорится, что каким же образом нужно слушать, каким же образом очень удачливые души, они пьют эту харикатху с помощью своих ушей. Эту харикатху невозможно по-другому, то есть ее можно испить только через свои уши. И бхактир утпадате пумса, придет в сердце бхакти, объясняется, что придет в сердце бхакти, и как вследствие шока моха бая паха, уйдет шока, означает скорбь, моха, иллюзия, и бая – это страх. Постоянно обусловленная душа, она испытывает вот эти три вида обусловленности, и вследствие чего очень сильно страдает, шока, то есть постоянно скорбь джива в этом мире, постоянно стремится к накоплению энергии, и в итоге, так как все временно, так как все несовершенно и не всегда получается накопить, то испытывает человек, душа испытывает скорбь, моха, он находится в иллюзии относительно своей природы. Кто я есть такой? Я недавно рассказывал другу, приводил пример. Представь, что кого-то сбили, ну, какой-то несчастный случай, и человек теряет память, и он не понимает, кто он такой, как его зовут, куда он идет. То есть у него нет самоориентации, самоопределения. И точно так же человек, который не понял, кто он есть такой, не понял, что он есть душа, каким образом он сможет действовать и достичь какой-либо цели. И поэтому в этом стихе говорится, что через слушание, а слушание от кого? Слушание, конечно же, от таких великих вайшнавов, которые мы сегодня вспоминали и обсуждали, наш Гурудев и вся Рупануга Гуру Варга. Okay. Ну, one story. Стихов много, я, конечно, сейчас не буду погружаться в философию, я хочу рассказать одну маленькую историю про Гурудева, которая меня очень вдохновляет. Все-таки стих уплывает, ачарья мам виджаньят. Кришна говорит, что ачарья – это я сам. Я прихожу как ачарья, ачарья мам, он говорит Удаве, ачарья мам виджан нет, на монеты кархичит, на марте будхе суэт сарва дева мое гуро. Сегодня этот стих также мы услышали от Махараджа. И Гурудев, он имеет могущество Бхагавана. Он знает все, он знает мысли своих преданных, своих детей. И на этот счет есть прекрасная история, как одна ученица, она подошла к Гурудеву и сказала: «О, Гурудев, у меня
Очень тяжело идет мне практика, очень много работы, много суеты, много обязанностей, и совсем нет никакого вкуса, ну, как обычно, что мы испытываем каждый день, можно сказать. То есть она все это ему рассказала, и Гурудев сказал, что хорошо, ты тогда сделай то, что я тебе скажу, оставь все, оставь свою работу, приезжай во Вриндаун и целый месяц просто погрузись в практику, то есть следуй всему процессу, шаваном, киртаном. Вот сегодня также обсуждалось, что слава храмов, да, слава, как это могущественно, где, там, где есть, как это могущественно школа Гурудева. Вот. И эта женщина, она так и сделала, она приехала во Вриндаун, оставила свою работу, вот, и весь месяц она практиковала в экстазе, и все было супер, вот, но под конец месяца у нее возникли сомнения, и, ну, мысль начала проникать в голову, как же, что же делать дальше, ну, естественная мысль, да, вот, на что жить дальше, и вроде месяц уже заканчивается, все хорошо, но... Что делать? Потому что деньги, ну, как бы, особенно мужчинам легче, скажем, остаться в храме, да, там как-то. А женщины, вот я сталкивался с этим, что многим женщинам, ну, с этим вопросом сложнее. Но тем не менее, не суть. И тогда как-то раз в один момент ей приходит письмо, что ее родственник умер, и ее приглашают на кремацию. Вот. И она очень расстроилась, конечно, и собралась, поехала. Вот. И там, где проводили кремацию, там было несколько, так сказать, отделений. Вот. И она увидела, что там идет какая-то процессия, кого-то кремируют. Она заходит в это место и... Там закрываются двери, и человек, который проводит, ну, как это сказать, всю церемонию, да, он объяснял, он, этот человек, он цитировал последнюю речь усопшего, и этот человек, он сказал, что те, кто находится здесь, они должны получить все, умерший оставил свое состояние тем, кто находится во время кремации. То есть те, кто пришли сюда, все его состояние будет разделено на равной доле между всеми людьми. Вот. И потом она поняла, что какие-то незнакомые люди, вообще незнакомые родственники. Она сказала, я по другому поводу. Да, но она как бы сначала же поняла, что это... Вот, когда она поняла, что попала не туда, оказывается, вот, она как честный человек сказала, что простите, но я по ошибке, я вообще не являюсь родственником умершего. Вот, на что этот юрист, он сказал, что нет, закон превыше всего, здесь сказано, те, кто находится здесь, они должны получить, да, все это завещание. Вот, и этот человек оказался... очень богатым и влиятельной личностью. И в итоге ей досталось очень много денег. Вот Мадонна подсказывала 1 миллион долларов, да. На что она эти деньги, когда она получила, она поняла, что это милость Гурудева, конечно же. И поэтому большую часть, как я услышал в истории, что она отправила Гурудеву на стройку храма. Ванчакал патрубища, крипасин дубья, птенам, полный певочный, пивоный бомб. Молодцы, Гурудев, ки! Time is over, more than 9 o'clock. So I can finish here. О, Харе Кришна, Бала Гурудев, ки! Махапрасад, ки! Telling, you are very, very fortunate, everybody came to Гурудев. Are you going to give mic to him? You not give class. You can tell you are very well. 2 minutes. What? Oh, no? So, you know, not too many. They are, I can tell so many. You can tell. Tell me, you are very, very fortunate everybody came to Гурудев. Вы очень-очень удачливы, что пришли к Шри Гурудеву. Yeah. Now, anyhow, you come to Гурудев and Гурудев disciple. You are very, very fortunate. Yeah. So, necessary, you are, you know, Mahaprabhu telling Brahmanda Brahmite Korn Bhagavan Jeev Guru Krishna Prasadabhai Bhaktilata Beach. Now we are attend this Bhaktilata Beach.
but this is not any enough. You know, Gurudev has given this bija to our heart, necessary, you are given the water. So telling what is this water? Water is the two things. One is the Shravan and one is the Kirtan. The two water is the. That meaning, continue, you try chanting the Sankhya Purvaganam. Every day you are wake up early morning and take Savar, put Tilak, doing Guru Mantra and doing Arati, doing Tulasi Parikrama, doing Kirtan. Must you can give many times, some time for this bhajan. О какой удаче идет речь? О той самой удаче, о которой говорит стих читания Чаритамриты. Брахманда Брамете Конна Бхагиванджива Гуру Кришна Прасаде Пая Бхакти Лата Биджа. Вы обрели семя биджу Лианы Бхакти, то есть обрели семя желания служить Кришне. Но на этом нельзя останавливаться. Семя нужно прорастить. Что необходимо, чтобы семя проросло в лиану? Для этого нужно поливать, создать благоприятные условия для семени. И что является полием? Полив включает в себя шраванам и киртанам, то есть слушание, прославление Кришне и прославление Кришны. Это означает вставать рано утром, проводить мангаларати, повторять свои гайтри, повторять святое имя на четках, читать книги, слушать, встречаться с преданными, прославлять Кришну. Yeah. So when morning time you are give some time for this bhajan. Gurudev gave example before what this call, this is the watch, you know. There, but if one time gave, this is the, then the 24 hour working. Again, after 24 hour, again gave to charge. Like this morning time, you gave very nicely some time for this bhajan, then whole day your mind became Krishna consciousness. Srila Gurudev привел прекрасный пример, что означает утренняя духовная программа для преданного. Он говорил, что это подобно заводу часов. Раньше не было вот этих вот на батарейках часов, электронных часов, были просто завод механический. Ключом завел, и 24 часа часы идут, тикают, отмеряют время. Точно так же преданный утром встал, повторил свой гайтри, повторил святое имя, попел баджаны. И таким образом он завел свои духовные часы, механизм, чтобы весь день думать о Кришне. And you know, your heart are all activities. All activities is the how can get happiness life, you know, only scripture tells you then I can happiness as much you are doing bhajan, that much you can happiness. Все, что мы делаем в течение дня, направлено только на одну цель – обрести счастье. Но, согласно мнению ачарьев, например, вчера Махарадж цитировал из Рамачаритаманы Тулсидаса, что человек настолько счастлив, насколько он занят преданным служением. Тулсидас говорит, я могу поверить во что угодно, но только не в то, что человек счастлив, если он не совершает баджан, служение Кришне. Хорошо. So every day you can try practice your bhajan. I also sent a spirit book, I telling who is some Vaishnava, there are four nishta. One is the Tulasi nishta, every day Tulasi Parikrama, and give water. Second is the chanting some peaks round. Third is the every day you can keep this your nice make altar your house very nicely worship deity and fourth is the Ekadasi. Necessary some Vaishnava there four nishta. В Санкт-Петербурге я говорил о четырех составляющих твердой веры Вайшнава, то есть то, на чем основана его вера, во что он очень сильно верит и чем живет. Это поклонение Туласи, потому что она Кришна Приясе, она очень дорога Кришне. Это святое имя, преданный каждый день повторяет обетованное количество святого имени на своих четках, Нирбанда. Это служение с верой божествам, Шри Мурти Шрадая Севан. Сделайте в своем доме в хорошем месте алтарь красивый, поставьте туда божеств или изображение божеств вашего духовного учителя и предлагайте им какие-то небольшие подношения, цветы, лампаду, благовония. Те блюда, которые вы будете готовить на кухне. И экадаши. Следование экадаши, потому что экадаши бхакти джанани, она дарует преданность Богу. Хорошо. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари. You know, this program for this mascot devotees, you know, somebody by Badli, somebody by money, somebody by mindly, everybody, you know, they are helped this, you know, this arrange this program. So Bhagavad telling Sukhdev Goswami,
you know, about this Bhagavad Gatha satsang, if little bit anyhow somebody help, then he is completely free of this all material, existing material problem, and want to one day can go back to Godhead. If anyhow little bit help this spiritual life and this spiritual some program. Вот эти встречи, которые у нас прошли здесь, в Москве, они были, стали возможны благодаря тому, что часть преданных участвовала в этом, отдавая свое время. Физически они служили, что-то делали. Кто-то устраивал все это тем, что он думал об этом, организовывал это. Кто-то давал деньги. Так иначе, многие поучаствовали. И согласно там, мнению Шримад Бхагаватам, тот, кто служит Харикатхе, даже немного, он полностью освобождается от проблем этого мира. Yeah, and who is the help this, you know, this program? Everybody clapping for them. И давайте похлопаем тем, поблагодарим тем, кто помог организовать этот прекрасный фестиваль Харикатхи. And you know, and this Mani Manjari, you know, he doing whole day, you know, whole day he looking, you know, how can this program arrange everything? So many effort he doing, you know, he. Not, you know, this how many days he's not going to this own work, whole day staying here, looking, and he can, you know, Gurudev also get blessed to her. Я особенно выделяю усилия Мани Манджари, то, насколько она посвятила себя организации этого праздника, оставив свою работу, постоянно думая, беспокоясь о том, чтобы все здесь было хорошо и прекрасно. And, я молюсь Шрила Гурудеву о том, чтобы он пролил свою милость на нее. And there this Prabhu, who is Prabhu doing cooking, you know, whole day for all the Vaishnav. Where this Prabhu? Where is the cooker? На кухне, наверное. Where this cooker? At kitchen. Calling to him. Позовите его, пожалуйста. Также я хочу отметить одного Прабу, который весь день проводит на кухне, обеспечивая нас прекрасным вкусным просадом. Его зовут Виджай, его сейчас позовут. Yeah, and this Pujari Prabhu nice doing kirtan, Pujari, everything looking. Yeah. Судакар Прабу, он так прекрасно поет киртан и проводит пуджу, поклонение божествам. Yeah, and this our Brahmachari Prabhu, Рамаканта Прабу, Диш Прабу, Диш Прабу. You know, that everybody, you know, everybody to help this program. I pray to Gurudev. Gurudev get blessed everywhere. Брамачари, Рамаканта, Прабу, все, Мадхавананда, Прабу, все преданные, которые участвовали в организации, поддержании этого праздника. Я молюсь Духовному Учителю, чтобы он пролил на них свою милость. And, you know, everybody, you know, our Dharanidhar Prabhu, you can tell. Dharanidhar Prabhu, he doing very nicely. You know, he doing very nicely to translate and tell the Harikatha. He's a very good translator, Dharanidhar. And he's very good, very old devotee, you know, very old devotee. Before when Yavar Parikma, Navadvi Parikma, Gaudaman, Vrindavan Parikma, he looking to all devotees, where are the devotees staying, what they are eating, you know, everything he looking. He doing very hard work for devotees. So he also very know all Siddhanta. My English is not so good, you know. So he know all Harikatha. So I am telling, then I coming, if Dharanidhar Prabhu coming. But without I not coming, you know, I refuse this program. And when I listen Dharanidhar Prabhu coming, then I tell you, okay, I can come, but without I not coming. So he very nice telling. Я также хочу поблагодарить нашему переводчику Дарнидар Прабу, который очень хорошо переводил. Вот. И он старший преданный, очень давно в нашей санге служит Гурудеву, и Махарадж говорит, что в Дхаме тоже он постоянно организовывал и смотрел за преданными, чтобы у них все было в порядке, все организационные вопросы решал. Вот. И он также говорит, что мой английский не очень хороший, но Дарнидар Прабу, он знает философию, поэтому я очень уверен в том, что информация донесется правильным образом, поэтому давайте поблагодарим еще раз его. Дарнидар Прабу Чига. Харе Кришна. You can tell this Prabhu nice making very good prasad, you know. Вот этот Прабу сделал очень круто. When I am the, you know, Santa Supur, that time here also whole day, you know.
our language tell bhukena bhajana hoy gopala, meaning if you are belly is hungry, not possible to listen harikatha chanting. If some food there, then possible, you know, chanting the bhajan. So this Prabhu, you know, whole day he cook, you know, before me he came here, you know, every day kept prasad nicely cooking for a devotee. So Gurudev and Mahaprabhu also gave to bless to him. Также мы хорошо себя благодарить Рупа Прабху, который готовил для нас и здесь, и в Питере. Он приехал сюда даже заранее. Махарадж сказал, что у нас есть такой стих, не стих, а пословица, что если желудок пустой, то никакой практики не будет, что-то как-то так. Вот, игра слов. Харикатха на пустой желудок не пойдет. Да, да, да. Поэтому вся милость Махапрабху и Гуру Варги ему Махарадж отправляет. Окей, Хари Кришна. And even I sent us a book that time was Рамаканта Прабху and Кришна Камини Диди, you know. They are doing so much help there, you know. А также в Санкт-Петербурге Рамаканта Прабху и Кришна Приеди, они так много Кришна Камини Диди, они так много служили, помогали. Окей, and okay, we are everybody get blessed to me also. И, конечно же, мы должны поблагодарить Пуджапада Бхактивиданта Сидхарту Махараджу, потому что если бы он не согласился приехать, то есть не сошел бы. Я сам по себе знаю, я не люблю путешествовать, потому что это тяжело. Голова болит, эти часовые пояса, все эти перелеты, это труд. Вот. И путешествовать. Он же не только в Россию приезжает, и в другие страны мира приезжает. Гораздо легче жить в своем Рупснатан Гаудиаматхе уютном, красивом, в сладостном месте, совершать там баджан в благоприятных условиях, чем вот так вот путешествовать. Это головная боль. Вот. И тем не менее он приезжает, и поэтому дает возможность нам погрузиться в харикатху наших ачарьев, нашего Шри Гурудева, петь киртаны. Поэтому мы благодарим его. И он просил нас благословить его, пожелать ему всего самого лучшего в духовной жизни. Гурудева ки! Окей. Митай Гаудбрамананде. Хари, хари, го. Маскоке Бхактабринда ки. Окей. So... So now we are doing Arati Kirtan. Tell if some new people, maybe some new devotees, after the program they can meet with us. So. Если есть здесь гости, которые желают отдельно встретиться с Махараджем после Киртана Арати, можете подойти downstairs or here. Yeah, I can anywhere I can meet. Так, вы можете подойти к Махараджу, пообщаться. Okay, everybody stand up during the Kirtan, okay? Arati Prabhu, doing? Pujari Sudhakar Prabhuji?